Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь» в рамках марафона «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Но для начала я предлагаю подключить к нашему эфиру журналиста Романа Спиридонова прямо из Ньюзрума, который готов рассказать материалы, которые готовят вечерние выпуски «Заман». Ром, приветствую, мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсум, приветствую всех наших зрителей. Сегодня в наших выпусках мы будем говорить о таких темах. Президент Украины Владимир Зеленский поручил главе своего офиса Андрею Ермаку организовать встречу с Путиным. Все идет к тому, что эта встреча будет, заявил Зеленский на брифинге. Ранее он предложил Путину встретиться на Донбассе, но тот его пригласил в Москву в любое удобное время и отказался обсуждать проблему Донбасса. Как отметил сегодня Зеленский, главное – это суть, о чем, а где и когда – это уже детали. Обозвал крымских татар предателями. Очередной скандал в одной из школ оккупированного Крыма. Учитель истории в Новопавловской школе Красноперекопского района заявил крымским татарам, ученикам 10 класса, что их предки все предатели. Это не первый скандал подобного рода. В начале апреля учительница литературы из школы в селе Дачное, что под Судаком, заявила ученикам 4 класса, что крымских татар депортировали в 1944 году, поскольку они были предателями. Тогда оккупационные чиновники никак не отреагировали на эту выходку. Сейчас родители учеников из Новопавловки требуют увольнения учителя истории. Мы будем следить за развитием этого скандала. Подробности обязательно будем вам рассказывать. Внимание, пропал человек. Объявление о жертвах насильственных исчезновений в оккупированном Крыму расклеили активисты Крымсос в центре Киева. Это, говорят, напоминание о преступлениях оккупантов на полуострове. На объявлениях фотографии и сведения о пропавших без вести крымских татарах и украинцев. Их за время оккупации уже 44 человека, 23 из них были похищены, впоследствии найдены живыми, 6 мертвыми. На судьбе 15 пропавших до сих пор ничего не известно, и среди них член Всемирного конгресса крымских татар Эрвин Ибрагимов. Он был похищен людьми в форме оккупационной дорожной полиции вблизи своего дома в Бахчисарае поздно вечером 24 мая 2016 года. Подробности об этой акции мы тоже расскажем сегодня в наших выпусках. Одиночный заплыв за деоккупацию полуострова. Крымский пловец Олег Сафяник, вынужденный покинуть Крым из-за преследования оккупантов, проплыл через Одесский залив. В 13-градусной воде он преодолел 15 километров от пляжа Атрад до пляжа Занзибар. Диссидент также рассказал о планах на яхте добраться до оккупированного Крыма с гуманитарной миссией. Вот с какой это миссией Олег Сафяник сам расскажет в наших выпусках. Ушли не все, несмотря на заявление министра обороны России Сергея Шойгу, что войска Южного военного округа и корабли Каспийской флотилии должны вернуться в пункты постоянной дислокации после незаконных учений в оккупированном Крыму. 2 больших десантных корабля Северного флота остались в Черном море. Как сообщило российское информационное агентство «Интерфакс», корабли «Александр Атраковский» и «Кандапога» продолжают действовать в Черном море в соответствии с планами дальнего похода. В незаконных учениях, которые прошли на мысе Апук 22 апреля, оккупанты задействовали около 10 тысяч военных и более 1000 единиц военной техники. В них участвовали боевые корабли, объединения ВВС и ПВО, а также подразделения воздушно-десантных войск. Кроме этого, расскажем, что обсуждали на встрече Крымской солидарности, про политические преследования крымских татар в оккупированном Крыму и о том, кто перекрыл проезд к Воронцовскому дворцу в Алупке. Подробности всех этих новостей сегодня в наших выпусках в 19:00 на украинском языке и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум. Чевсагул Роман, это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей на украинском и крымско-татарских языках. Ну а мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала ATR, atr.ua.
ну и на YouTube телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров и все наши программы в записи. Мы переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей. К нашему эфиру присоединяется Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Пане Валерію, вітаю вас, салям алейкум. Добрый вечер. Добрый вечер. Сегодня украинская делегация в рамках 20-й сессии постоянного форума ООН по вопросам коренных народов организовывает онлайн-встречу по обсуждению ситуации с положением крымских татар в условиях оккупации полуострова. На прошлой неделе на этой сессии представители украинской дипломатии рассказали о нарушении прав человека в оккупированном Крыму. И не только. Что это нам дает? По-перше, поки що ми не бачимо якихось зрушень з точки зору того, що окупант, агресор і країна, яка порушує права корінних народів в окупованому Росією Криму, певну міру якось дослуховується до цих резолюцій, до рішень ООН, інших міжнародних інституцій і майданчиків. Поки що, здавалося би, нічого не дає, але з іншого боку, ми ж від того, що агресор нас не слухає, не чує, ми ж не можемо не використовувати ці майданчики для нагадування про те, що порушуються права корінних народів, порушуються права інших громадян України на окупованому півострові, не виконуються рішення міжнародного суду, який мав практично однозначно вже бути почутим Росією. Вони мали би припинити тиск на меджліс кримськотатарського народу. Насправді далі продовжується порушення цих прав. Ми маємо розуміти, що те, що от буквально нещодавно казав пан Чубаров, про те, що треба змінити сам формат цього фактично органу ООН, тому що країна, яка накладає право вето в Радбезі ООН, Росія, і є тією країною, яка є окупантом і агресором. Тому зрозуміло, що вона буде блокувати будь-які рішення, зрозуміло, що насправді вона буде усіляко знімати з себе відповідальність. Зрозуміло, що вона буде продовжувати те, що робив колись Радянський Союз, який депортував кримських татар з Кримського півострова. Зрозуміло, що ми маємо пам'ятати, що був такий пан Громико, його називали «Господин Нєт», тому що вони завжди намагали нав'язати вирішення інших питань для того, щоб отримати з них так. Зрозуміло, що Росія далі блокує, але від того, що цей майданчик недосконалий, ми маємо вимагати, Україна має вимагати, щоб, по-перше, ми так чи інакше порушували питання порушення Росією прав кримськотатарського народу і громадян України на окупованому півострові Крим. І ми маємо нагадувати про те, що треба щось робити, коли сама країна-агресор є тією країною, яка може накладати вето в Радбезі ООН. Тому нібито нічого не дає поки що, але ми маємо розуміти, що колись цей пазл, колись ці, можливо, недосконалі механізми ООН, ОБСЄ, Парламентська асамблея Ради Європи, яка фактично зараз прислуховується, боючись, що Росія знову звідти вийде, і вони знову будуть просити дати їм грошей. Тому ми маємо розуміти, що вони недосконалі, але, як я колись неодноразово казав, якщо ти десь там в темному провулку з маленьким пірочинним ножичком натрапив на якусь там банду, то викидати цей ножичок, недосконалий механізм, не варто. Треба його точити, треба вчитися його використовувати, і рано чи пізно ми використаємо всі наявні в нас потужності для того, щоб агресор був наказаний і були відновлені права кримськотатарського народу, інших громадян України на окупованому півострові. Ми повернемо Крим. Зараз ми маємо використовувати ці майданчики і не дозволяти агресорові, нібито, як каже Росія, вопрос рішить, вопрос нерішений. Поки ми боремось, ми насправді це питання не закриваємо. Пане Валерію, я предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас пана Леоніда Ємця, народного депутата України 7 та 8 скликань. Пане Леоніду, вітаю вас, салям алейкум.
Доброго дня. Пане Леониду, на прошлой неделе на сессии Парламентской ассамблеи Совета Европы украинская делегация поднимала вопрос нарушения прав человека в оккупированном Крыму, вопрос агрессии России. Вот сегодня в рамках 20-й сессии Организации Объединенных Наций организовывается сайт-ивент, на котором также планируют обсудить вопрос нарушения прав крымских татар, граждан Украины на территории Крыма. Что это нам дает и способно ли сегодня мировое сообщество вернуть Россию в международное правовое поле? Дякую за запитання. Воно абсолютно справедливе, тому що і наші громадяни, які знаходяться на окупованій території, ті, які слідкують за ефірами і подіями на території материкової України, вони теж постійно задаються питанням. А всі ці резолюції, сайт-івенти, занепокоєння наших міжнародних партнерів, чи дають вони хоч якийсь результат? Насправді дають, і цей результат є як і в дипломатично-політичній сфері, так і в абсолютно прикладній. Наприклад, резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, вони стали основою для формування практики Європейського суду з прав людини, де чітко визначено, що хоча формально, юридично і Крим, і території Донбасу, вони є українськими територіями, але не Україна як держава несе відповідальність за порушення прав людей, які там знаходяться, а саме Росії, яка фактично контролює ці території, і саме Росія визнається стороною, яка має нести матеріальну та іншу відповідальність за те, що відбувається на територіях, які вона сьогодні фактично контролює. Тому, коли ми говоримо про такого роду резолюції рішення, окрім картинки, яка демонструється в якості політичної подачі, є абсолютно реальні прикладні моменти, які використовуються громадянами України і тих, хто знаходиться на цих територіях для захисту своїх прав фактично в судах, де потім це стає підставою для арештів майна різного роду російських компаній, арешти майна людей, які віддавали рішення, які привели до порушення прав людини на цих територіях. І, власне, все це складається в папочку, яка сьогодні знаходиться в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, так званий Гаазький трибунал, для того, щоб Путін і його поплічники понесли відповідальність на кшталт, як свого часу мав понести Гітлер і його поплічники. Пане Леониду, вот что еще у вас хотела спросить. Вчера в эфире ток-шоу «Свобода слова» Савика Шустера советник главы Офиса президента Сергей Кутницын сказал, что Украина должна заставить президента России унизиться и попросить возобновить подачу воды в Крым. Это тот джокер, за которым можно выманивать российское топливо для АЭС, уступки по Донбассу и миллиардные инвестиции, сказал он. Что вы скажете? Согласны ли вы с такой позицией? Почему действительно мы время от времени, вот так часто в последнее время слышим вопрос возможного возобновления водоснабжения воды в Крим? Мені здається, це в основному маніпуляції, бо наскільки мені відомо, фізично здійснити відновлення постачання води з материкової території на півострів неможливо на даний момент. Тобто інфраструктура знаходиться в непридатному для використання і відновлювання стані. Тому це просто розмови. І знову ж таки, я брав участь в одній робочій зустрічі з представниками ОБСЄ, де обговорювали в тому числі питання постачання води як, якщо хочете, гуманітарної місії, оскільки головним, хто мав цю воду використовувати, мали бути цивільні люди. Але і ОБСЄ з нами погоджувалося, що насправді Росія ніколи не ставила для себе завдання забезпечити цивільних людей водою. Вода вона потрібна була для забезпечення потреб військових і підприємств, які знаходяться на окупованій території. І зрозуміло, що жодних резонів Україна не може забезпечувати військові підприємства і військових, які там знаходяться для того, щоб загрожувати Україні, загрожувати миру, загрожувати правилам і цивілізаційним основам, на яких, власне,
справ тощо. Зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Леоніду. Чохсал у нас Леонід Ємець, народний депутат України 7 та 8 скликань, був з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, давайте вместе послушаем прямую речь Сергея Куницына и продолжим нашу беседу. Не видеть этого всего нельзя. Если мы хотим вернуть Крым, то мы хотим вернуть убитую пустыню, в которую потом нужны десятки миллиардов. Они предлагали: мы возьмем в аренду у вас, мы отремонтируем, восстановим все насосные станции, покупать по мировым ценам будем и половину прибыли отдавать. И еще какие вы хотите обсудить вопросы: Твелы, Донбасс и так далее. Разве это не Джокер? Самое главное, мы должны заставить Путина: Украина, проси воду. Для него это унизительно. Время от времени мы слышим такие заявления, это не первый случай. О возможности водоснабжения Крыма говорил и премьер-министр Шмыгаль, выступая с трибуны Верховной Рады. Подобные тезисы мы слышали из уст народных депутатов Украины и так далее. Вот что это? Ну, по-перше, для мене, як громадянина України, є принизливим постачати окупантові воду. Це стосовно того, що пан Куницын назвав, що Путін буде уніженим. Ні, він не буде приниженим. Вони зрозуміють так, що вони провели навчання, вони налякали тим, що вони можуть захопити вентиль в Каховці, який відкриє воду. Україна злякалася і дала туди воду. Ну, з барського плеча, можливо, ми їм щось. Нагадую, твели – це не подарунки для українських електростанцій, це бізнес, на якому Росія заробляє. Тому ми з задоволенням замінимо їх твели, наприклад, паливом західних, американських і шведських компаній. Тому думаю, що Вестінгхаус нам задоволення поставить питання безпеки тут. Тому так само і з іншими речами. Ну не можна, наприклад, в 41-му році надавати громадянам України, ну до той момент громадянам Радянського Союзу на території України, окупованому нацистами, надавати, припустимо, там воду, постачати хліб, і радіти з того, що нам окупанти щось там дозволяють робити. Тому насправді це приниження з боку України, і Україна в жодному випадку не має на це йти, тим більше, що відповідно до чинного фактично міжнародного законодавства всю відповідальність несе Росія. Як тільки ми погодимось, то ми насправді знімемо з Росії відповідальність за те, що відбувається в окупованому Криму, в тому числі і відповідальність щодо порушення прав громадян, кримських татар і інших громадян України, які там зараз знаходяться в окупації, а фактично в заручниках. Це перше. Стосовно того, що ми чули з вуст Арахамії, а потім Шмигаля. Я абсолютно переконаний, і я на той момент говорив, що 9 грудня 2019 року у Парижі під час так званої зустрічі, паризької зустрічі, на якому був такий прорив, на якому Зеленський розповідав про те, що він повертає фактично наших громадян, які там знаходилися в заручниках. Насправді я тоді називав, що це повернення заручників на умовах країни-терориста, а не так званий обмін, тому що ми надавали фактично тих людей, які мали вироки, тих людей, які подривали в Харкові мирну ходу, які вбивали полковника Хараберуша в Мелітополі, які вбивали наших громадян, а вони нам віддали їм Цемаха, який мав би свідчити стосовно MH17 зараз в суді в Гаазі. А вони нам віддавали тих людей, яких брали в заручниках, істориків, журналістів. Далі не буду, скажімо так, продовжувати цей список, але тоді я абсолютно переконаний, що були питання щодо того, що можливо, Борислава Воловки, Україна надасть воду в Крим, а там далі були торги повернення кримських татар, яких зараз Росія тримає в заручниках, і далі вона буде хапати для заручників, щоб піднімати ціну питання. Вони інші умови виділяли. Тому не дарма тоді Арахамія не сіла, не впала, заявив про те, що він вважає, що можна туди давати воду. Я тоді сказав, що немає у Арахамії, у «Слуг народу» і у Зеленського власної води. Вони можуть ведрами туди носити, зі шлангів певну міру там протягувати, зі своїх квартир поставити на лічильник. Але це українська вода. І ми не будемо давати окупантові в окупований ними Крим для їх баз, для їх військових воду, яка, нагадаю, можливо, Арахамія, можливо, Шмигаль не знає, але задля того, щоб ми провели туди по північно-кримському каналу туди воду, то ми залили родючі землі, ми затопили, насправді, старовинні українські села, ми втратили багато чорнозему, ми дуже багато втратили, щоби
дати воду в Крим. І тому, насправді, сьогодні це питання розглядається не як Джокер, а як вимога Росії. І піти на поводу зараз – це легітимізувати агресію. Якщо пан Куніцин цього не розуміє, то в мене питання, на кого працює пан Куніцин такого роду заявами. Я дуже добре пам'ятаю заяви пана Куніцина ще в 2014 році, що він точно з його афганцями не допустить окупації. Майже всі його структури насправді перейшли на бік ворога. Як перейшли 90% СБУшників, 90% чиновників, прокурорів, суддів, інших, які зрадили присязі українському народові. Тому не думаю, що пан Куніцин робить ті заяви, які служать інтересам України. Яким чином вони трактуються, яким чином вони лиють води на млина агресора на інформаційному, дипломатичному і інших фронтах гібридної війни, це питання для мене однозначне. Пане Валерію, заряду агресора. Я предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас пана Андрія Сенченко, народного депутата України 5, 6, 7 скликань, керівника партії «Сила справа». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, селям алейкум. Да, доброго дня. Доброго дня. Пане Андрей, действительно, вот что вы думаете по поводу последних заявлений Сергея Куницына? Можно ли воду использовать как джокер, как элемент торга между Россией и Украиной? Ви знаєте, по-перше, Куніцин не є українською владою, і ця людина вже давно і зовсім неадекватно оцінює і своє минуле і сьогоднішній вплив на ситуацію. І я не думаю, що за цим будуть якісь додаткові там спроби відкрити водопостачання в Крим. Але треба розуміти, що всі ці роки війни Росія тисне на українську владу стосовно вирішення цього питання. Форми тиску є різні. Тобто вони починали пропонувати хабарі, потім починали пропонувати там заручників, потім якесь там перемир'я на сході, на Східному фронті. І в них набор є великий, в них багато мільйонів українців заручників, тому вони можуть постійно шантажувати і провокувати. Але головне, що є українське суспільство, яке всі 7 років жодній владі не дозволяло це зробити. І це є головним запобіжником того, що хтось буде реально намагатись відновити водопостачання. Действительно, как вы сказали, Куницын не власть, но он советник главы Офиса президента. Можем ли мы сделать такой вывод из его слов, что каким-то образом сейчас снова тестируют на бдительность крымских татар и украинцев по этому вопросу? Ну, ви знаєте, я не думаю, що це нове тестування, але я вважаю, що на будь-які висловлення на цю тему повинна бути дуже жорстка суспільна реакція. І тому Куніцин насправді не та людина, на яку треба звертати увагу, але оскільки це пролунало в ефірі одного з провідних каналів українських, то дуже важливо, щоб була жорстка реакція. Навіть якщо нікого не було ніяких думок на цю тему, щоб вони не народжували. От я б таким чином казав. І от, щоб зрозуміти, звідкиля з'являються такі персонажі, як Куніцин. Я нагадаю, що в 2014 році він указом виконуючого обов'язки президента був звільнений з посади представника президента в Автономній Республіці Крим за негативними мотивами. Але потім цей указ був практично фальшований президента Порошенка, який не мав жодного права, тому що не він звільняв цю людину, не він оцінював його діяльність. Але він відмінив попередній указ і звільнив його так, якби за власним бажанням. Отак і з'являються персонажі, які насправді повинні були нести відповідальність і за те, як вони діяли в Криму, за розпродаж землі в Севастополі, потім за те, що він практично кинув на призволяще тих людей, які працювали в складні часи в представництві президента України в Криму.
А зараз він ходить на ефірах і там щось там розповідає, і про якихось шоперів. И, пан Андрей, вот что еще хотел спросить. На фоне стягивания российских войск к границам Украины разведка наша рассматривала несколько вариантов развития событий, среди которых был возможный вариант военной операции России для получения доступа к Северо-Крымскому каналу из-за критической ситуации с водой в Крыму. Такая угроза сохраняется, как вы думаете? Ну, ви знаєте, в чому різниця? От військова розвідка повинна розглядати всі, навіть найменш вирогідні варіанти розвитку подій. І військово-політичне керівництво країни повинно готуватись до всіх можливих сценаріїв. Але якщо ми проаналізуємо цю ситуацію, то на мій погляд це найменш вирогідний сценарій. Чому? Тому що це вже агресія, яку пояснити буде неможливо. Навіть для неї немає якоїсь обгортки, так як вони робили це в Криму, коли там щось розповідали про волевиявлення кримського народу, чи потім провокуючи, практично захоплюючи, окупуючи Донбас, вони намагались розповідати про те, що це повстання шахтарів проти київської хунти, то тут вже про що казати. Дякую дуже, пане Андрію. Я вважаю, що це найменш вирогідний сценарій. Дякую дуже. Чухсагл у нас Андрій Сенченко був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України 5, 6, 7 скликань, керівник партии «Сила права». Вторжение России в Украину может быть в двух направлениях, в том числе из аннексированного Крыма, убежден бывший премьер-министр, экс-секретарь РНБО Украины, экс-министр обороны, генерал армии Украины Евгений Марчук. Вот что он сказал. Вторгнення може бути в двох напрямках. Перший стосується води на Крим, а другий – надання гарантованої військової допомоги ОРДЛО. Але я не виключаю, що може бути і на білоруському напрямку якась хитра річ. Тому ніяких ілюзій не повинно бути про те, що нічого не трапиться. Треба бути готовим до серйозних провокацій. Пане Валерию, еще на прошлой неделе, когда Шойгу объявил о том, что Россия начинает отвод войск, многие сказали, что градус напряжения уже спадает. А вы как думаете, так ли действительно? Ну, там же Шойгу сказав, що всі цілі досягнуті. І це мене насторожує, тому що якщо агресор каже, що цілі досягнуті, я думаю, що ми точно не маємо говорити, як сказав Зеленський, що дуже добре, що питання деескалації відбувається. Є нормальні стратегії, які спочатку нагнітають, а потім повернення до статус-кво вважається мало не, знаєте, російське «нужду за добродетель», мало не благодіянням того, хто дійсно в такого роду погрози. Тобто тепер наші хлопці гинуть на Донбасі, в нас 30 людей загинуло з початку року, в нас практично продовжується окупація, в нас практично триває війна, а ми і весь світ маємо аплодувати, що гірше не відбулося. Хіба це не може бути тактикою вищих стратегічних планах? Хіба цей оплеск, хіба цей дзвінок і зустріч практично вже там на форумі Байден-Путін, хіба ці фактично зараз намагання нібито взяти собі лаври і наших західних партнерів, і навіть українській владі, хто вийшов переможцем, хіба це не свідчить про те, що певною мірою Росії вдалося зробити те, що їй вдалося? От пан Сенченко говорив про те, що насправді наступ не, скажімо так, малоймовірний, але я вам зараз скажу конкретний варіант, який може бути. Спеціально зробили закон про референдум. Я зараз не буду говорити про те, яким чином це робилося, яким чином він насправді не використовується в політичних цілях у розвинених країнах демократичних. Я просто кажу про те, що от в ситуації, коли Росія буде постійно нагнітати ситуацію і буде поставлене питання, от чи війна, чи давайте дамо воду в Крим, то це питання насправді, воно та буде вигране. Громадяни України скажуть, що
не треба давати воду окупантові, але це не буде чинником розколу українського суспільства. Хіба не буде в нас розбіжність в деяких регіонах? Хіба ми не знаємо зараз заяву не тільки пана Коніцина, а й мера Херсона, що він би особисто дав би воду в Крим? Хіба ми не отримали би певною мірою ті речі, які і можуть слугувати інтересам Росії в Україні? Тому, думаю, це питання ще, скажімо так, ми маємо гібридну війну, тому питання ще відкрите, розумієте, яким чином Росія досягає своїх способів, своїх, верніше, цілей. Тому ми прекрасно розуміли, що перекидаючи не оборонну, а якраз десантників вони перекидали Псковської дивізії, а частину своїх збройних сил, а наступальну, Росія насправді відпрацьовувала ці плани. Вона робила розвідку боєм. І не тільки фіксуючи реакцію наших збройних сил, не тільки фіксуючи насправді ті речі, які відбуваються на фронті, щодо того, яким Україна, Збройні Сили України реагують на такого роду загрози, а й фіксуючи заяви політиків, фіксуючи таких Коніциних і мерів Херсона, фіксуючи інші речі. Хіба вони не надпрацювали такого роду відповіді на свої запитання цим нагнітанням? Думаю, що Росія це робила свідомо. Вона примусила говорити Захід з Путіним. Вона практично примусила Україну зараз говорити про зустріч з Путіним, про те, що де вона відбудеться. В той час, коли Росія каже, ви там домовляєтеся з маріонетками, з гауляйтерами, питання Криму закрите, а з вами ми можемо говорити хіба що про мову, російську мову, про паспорти проросійські. Можливо, ми там десь якось і підемо на поступки. Тому я вважаю, що Росія повністю відпрацювала свої плани, повністю отримала певною мірою ті речі, яка вона хотіла. А те, що всі залишилися... А вам не кажется, что, может быть, наоборот, Россия отвела свои войска под внешним давлением? Ведь Украине за это время удалось консолидировать международную коалицию в поддержку Украины, нет? Ні, я зараз маю говорити про те, що насправді відбувалися інші речі. Байден телефонував, говорили тільки з Путіним на саміті, а й телефонував Зеленському, хоча ми до того розуміли і знали, які умови є щодо такого роду дзвінку. Це припинення політично мотивованих процесів, боротьба з олігархами, в тому числі з Коломойським, який є під санкціями в США, але абсолютно вільно виграє всі суди в Україні. Були умови, але в таких умовах зрозуміло, що Байден певною мірою зателефонував Зеленському і сказав, що ми не можемо дозволити Росії зараз практично робити те, що вона, можливо, хоче робити. Ми отримали реакцію наших західних партнерів, ми отримали реакцію Великої Британії, ми отримали реакцію Єнса Столтенберга, ми отримали реакцію послів НАТО, верніше, послів Великої Сімки і реакцію НАТО. Ми отримали певною мірою реакцію. Але це підтримка України. Але якщо сама Україна задоволена поверненням статус-кво, то ми прекрасно розуміємо, хто все ж таки отримав, хто став більшим бенефіціаром. Росія і не збиралася наступати. Ми ж прекрасно розуміли, про це говорили військові, про це говорила людина в комітетах США, людина, яка відповідає ці речі. Про це говорили дійсно ті люди, які говорять про те, що в Росії мало сил для того, щоб робити наступ. Тобто всі розуміли, що в військовому аспекті вона ще не буде наступати. Але, казали, тенденція така, що вона може наступати далі, тому що є загроза. Тобто ми отримали віртуальну підтримку, але конкретно ми отримали конкретні результати, які отримала Росія. Я вважаю, що Путін і Росія є головними бенефіціарами. Яким чином зараз українська влада не робила там нужду за добродетель, знов цитую російське прислів'я. Я думаю, що насправді головним бенефіціаром був Путін, який примусив говорити з собою за тим столом, куди його раніше не пускали. Я зрозуміла. Пане Валерію, давайте підключимо к нашому ефіру ще Сергія Гармашева, члена української делегації в трьохсторонній контактній групі з регулювання конфлікту на Донбасі. Он з нами на прямой связи. Пане Сергію, вітаю вас. Ассаламу алейкум. Добрый вечер. В трехсторонней контактной группе впервые приняли за основу предложение Украины по Донбассу. Такое событие глава украинской делегации в ТГГ Кравчук считает историческим. По его словам, новые предложения по усилению контроля над соблюдением режима прекращения огня на Донбассе могут быть утверждены 28
апреля. Расскажите, пожалуйста, нам подробнее, какие предложения, если можно об этом говорить, какие предложения за основу приняли, на что согласились все стороны? Ну, честно говоря, мне самому интересно, что мы им такое предложили, на что они согласились. Потому что действительно ни разу еще не соглашались. Ну, вопрос решался на заседании подгруппы по безопасности. Нас туда не приглашали, скажем так, и не информировали. Послезавтра будет заседание трехсторонней контактной группы, и тогда я смогу увидеть этот документ и смогу его комментировать. Меня настораживает, что та сторона она согласилась на наше предложение действительно. Поэтому важно понять, что там за предложение, и согласилась ли она действительно на это. Потому что, скажем, когда вот Алексей Арестович опубликовал свой пост о том, что чуть ли не прорыв, да, и действительно прошло в первом чтении украинский вариант документа, то та сторона написала, что ни о чем конкретном не договорились. Поэтому я бы вот пока еще таким оптимизмом не пылал, подождал все-таки среды, заседания трехсторонней контактной группы, посмотрел на этот документ, посмотрел, действительно ли та сторона его поддержит, потому что она могла его поддержать в первом чтении, так сказать, предварительно для какой-то деэскалации, да, вот накануне выступления Путина. Напомню, что 20 числа было, я имею в виду заседание подгруппы по безопасности. А что будет непосредственно в трехсторонней контактной группе, пока это только гадание. Поэтому я хотел обойти. То есть до этого вы никакого документа подобного ничего не видели. Это, как вы думаете, может что-то новое быть или уже то, что предлагалось ранее и вами в том числе? Ну, если это то, что уже предлагалось, то та сторона на это уже не соглашалась. Поэтому я думаю, что какие-то новые, более-менее компромиссные формулировки. Вопрос в том, насколько они компромиссны, да? Вопрос в том, насколько они выполнимы опять. И я знаю, что, скажем, в механизмах обеих сторон предложенных задействуется такой механизм, как СММ ОБСЕ. И господин Чевик, руководитель миссии СММ ОБСЕ в Украине, говорил о том, что не всегда, это я так дипломатично выражаюсь, вот эти предложения по задействованию СММ ОБСЕ отвечают мандату СММ ОБСЕ. Поэтому, опять же, вот есть еще такой факт, который тоже нужно учитывать. Поэтому я еще раз, я не хочу это комментировать, потому что я не знаю, что комментировать. Даже президент сегодня сказал, что ему кажется, что почти говорит. В одном приложении кажется и почти. Вот когда не будет кажется и почти, тогда можно говорить об конкретно. Еще, пане Сергею, сейчас в последнее время очень активно обсуждаются кластеры, которые могли бы сдвинуть с мертвой точки Минский процесс. Можете ли вот нам популярно, нашим зрителям, объяснить, что такое кластеры и что они предусматривают? И могут ли они действительно продвинуть Минский процесс еще на несколько шагов вперед хотя бы? Ну, я не уверен, что его нужно продвигать, честно говоря, в таком варианте, какой он сейчас есть. Но, отвечая на ваш вопрос, понимаете, единого документа по кластерам нет. Мы видели слитые Россией, скажем, российские СМИ, 3 варианта. Предложение Украины по кластерам, предложение Франции и Германии по кластерам и комментарии к ним Российской Федерации. 3, скажем, разных документов. В ключевых моментах даже украинские приложения с германо-французскими не совпадают. С российскими они не совпадают практически на 99%. Поэтому говорить о том, что, скажем, будет результат от этого процесса, мне очень сложно в это поверить. Но то, что это помогает поддержать процесс, а иногда в дипломатии сам диалог важнее, чем результат этого диалога, то об этом можно говорить. Возможно, скажем так, вот с этой целью эти кластеры будут работать. Пока что говорить о том, что они продвинут именно Минский процесс, но я, честно говоря, очень сомневаюсь. Я видел просто эти документы. Если они, опять же, истинные, и, правда, никто не опроверг, что это правда. Опять же, это начальные предложения, то есть они должны согласовываться с 3 сторонами, поэтому дорога к наработке единого документа, мне кажется, просто бесконечна.
Россия, мы видим, как Германия открыто поддерживает завершение строительства Северного потока-2. В отношении Макрона и Путина мы видим такие теплые продвижения и теплые отношения Макрона с Путиным, чем с Зеленским. Вот как вам нормандский формат? Может ли он что-то изменить и как можно доверять нашим партнерам? Ну, я думаю, что в какой-то степени нужно смотреть на эти вопросы тоже ситуативно. Да? У Германии и Франции есть свои интересы. Тот же, скажем, Северный поток-2, это есть, это объективно. И нужно это учитывать. С другой стороны, пока что, вот, да, со времени, в которое я нахожусь в ТКГ, я вижу, что они все-таки больше занимают украинскую позицию и, скажем, уравновешивают нас на вестах переговоров с Россией. Да? И, собственно, Россия сама обнаруживает это постоянные нервные, скажем, на русском акте, да, казака, заместителя главы администрации Путина, как раз попытка сместить акцент центр принятия решений с нормандской четверки на трехстороннюю контактную группу, говорят о том, что в нормандской четверке как раз России неуютно. Поэтому, если кто-то и может действительно куда-то продвинуть, скажем, нас к миру, то это явно не трехсторонняя контактная группа, где, я напомню, нет второй стороны, Россия себя второй стороной не считает. А именно нормандская четверка, в которой Россия считается стороной конфликта. И которая, опять же, является ключевым элементом в наложении санкций в Россию за невыполнение Минских соглашений. Поэтому вот там действительно, скажем, я вижу больше перспективы, чем в трехсторонней контактной группе, которая нужна для решения тактических оперативных вопросов. Но возможности решить там политические вопросы в таком формате, когда нет России как сторона конфликта, это невозможно, не нужно питать иллюзии. И вот еще что хотела спросить. Сегодня Зеленский подтвердил свою готовность встречи с президентом России Путиным и даже дал поручение Андрею Ермаку организовать такую встречу, определиться с датами и так далее. Будет ли целесообразна такая встреча Путина с Зеленским тет-а-тет? Ну, я не верю, что она может состояться, поскольку Россия не пойдет на эту встречу, если там будет обсуждаться вопрос Донбасса. Путин уже заявил, что Донбасс обсуждайте с Донбассом. Для Украины нет смысла встречаться с Путиным, если мы не будем поднимать там вопрос Донбасса и Крыма, поскольку именно это является главной проблемой в наших отношениях с Россией. О чем они там еще могут говорить? О газе, что ли? Ну, это как бы несерьезно. Этого не поймет ни в Москве, собственно, люди, ни в Украине. Поэтому то, что они дают поручения, мне кажется, это дипломатические, скажем так, политические шаги, демонстрирующие готовность к диалогу. Но то, что такой диалог состоится, я слабо верю. Либо кто-то должен сделать уступку или глупость, опять же, да, и пойти на переговоры по темам, которые для них являются неприемлемыми. Ну, то есть, я еще раз повторю, Путин не будет говорить с нами о Донбассе. А нам нет смысла говорить с Путиным, если там не поднимается вопрос войны Донбасса. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсагл, у нас Сергій Гармаш був з нами на прямому зв'язку. Я надеюсь, еще мы свяжемся с вами через 2 дня, 28 апреля, когда вы уже ознакомитесь с документом и расскажете нам подробности. Чохсагл, у нас пане Сергію. Сергій Гармаш, представник України в трьохсторонній контактній групі в Мінській, був з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, что скажете? Зачем нам такой процесс, который абсолютно никуда не двигается? Нам, як громадянам України, нам, як Україні, чи нам, як Україні, звісно, як Українському. Дивіться, просто заяви вже роблять певною мірою такий інформаційний фурор, правда ж? Тому є політика як політика дій, а є політика як політика заяв. Намагання бути в фокусі уваги заради самої уваги, ще, знаєте, з часів початку фактично політології вважалося головною вадою політика. Головною чеснотою є відповідальність. Тому зрозуміло, що Зеленський говорить про те, що він хотів би зустрітися. Він вважає себе таким собі, знаєте, Ніксоном, який поїхав колись в ворожий на той момент Китай і налагодив стосунки. Але точно не можна робити ці зустрічі, тому що неможливий діалог, коли одна практично країна буде вести монологи. Умовами зустрічі буде виконання певних домовленостей, певних умов з боку Росії. Сам Путін сказав
що Росія буде визначати червоні лінії. Він не дасть нікому переходити червоні лінії, але ми будемо визначати, де наші червоні лінії. Зверніть увагу, останній конфлікт. Суверенна країна, Чехія, яка є членом НАТО, нагадую нашим глядачам, членом НАТО, вона отримала фактично вибухи на своїй території, вона отримала фактично терористичну діяльність на своїй території. Це є напад фактично на країну членів НАТО. Вони мали б реагувати. Вони ялово реагують. Тільки країни Балтії, які знають, що таке російська окупація, тільки Польща, Румунія, які також знають, що таке російська окупація, вони реагують на такі речі. А інші думають, ну, це ж не такі речі, на які треба реагувати. Принцип салямі, який був застосований Гітлером для того, щоб поступово пересувати червоні лінії, щоб не робити одразу напад, він застосовується і Путін. І застосовується давно. Невже ви думаєте, що Росія, яка вчинила окупацію Криму, яка фактично вчинила окупацію окремих територій Донбаса, яка вбила 14 тисяч українських громадян, яка мала би нести відповідальність за ці руйнування, за те, що вона зробила в цих територіях, раптом скаже, так, це ми зробили. Тобто вони того казали, що ми тут не при ділах, ми тільки є посередником, ви маєте говорити з нашими гауляйтерами і фактично з тими, хто має наші аусвайси, а ми, верніше, вже фактично будемо тільки, можливо, контролювати ці процеси. І тут раптом вона говорить, да, це ми винні, це ми несемо відповідальність, це ми вирішуємо питання. Тобто, грубо кажучи, якщо Путін погодиться на таку зустріч, він одразу визнає, це буде явка з повинною. Якщо він виведе війська після такої зустрічі, він погодиться з тим, щоб там були його війська. Тобто неможливо, знаєте, це як атеїст з віруючою людиною. Один сказав, Бог є, інший сказав, Бога нема. Яким чином між ними можливий компроміс? Росія вчинила агресію, вона є окупантом. Невже ми думаємо, що вона відмовиться від того, що вона є агресором і окупантом? Тому всі ці кластери, тому всі ці речі, які зараз відбуваються, це практично примушування до миру з Росією на умовах самої Росії. Я вважаю, що нема чого там робити Зеленському такого роду зустрічей. Я вважаю, що Путін буде визначати порядок денний такого роду зустрічей. Я вважаю, що насправді вона зараз не в інтересах України, громадян України. Але те, що хтось хоче попіаритись, той, що хоче показати, що він насправді також вирішує питання і спроможний говорити з агресором тет-а-тет, то зрозуміло, що Зеленський має певною мірою, ну скажімо так, навіть певну електоральну підтримку серед тих людей, які погоджуються на мир з Росією на будь-яких умовах. Але це фактично руський мір. Це фактично, знаєте, як кажуть, саме дурний заяць в лісі, той, який хоче сподобатись і сфотографуватися з вовком. Понагадаю, що колись Янукович віддав наш уран для того, щоб сфотографуватися з Обамою, рукостискання зробити. Зараз так само президент Зеленський, не знаю, що він хоче віддати, але заради самої картинки. Я не вважаю, що це можливо на сьогоднішній день, якщо дійсно йдеться про інтереси України. Пан Гармаш правильно сказав, якщо Путін каже, що там не буде питання Донбасу роздатися, а нам тоді не треба, ну і зрозуміло, Криму, для них питання це, як вони кажуть, завжди закрите. А нам без цих речей не треба туди їхати, то зрозуміло, що така зустріч неможлива. Але якщо там буде, як я вже казав, стосовно води в Крим, давайте будемо говорити про воду в Крим, а ми точно тоді відведемо, припустимо, частину наших військ. Давайте ми дозволимо практично вже в російському Чорному морі, давайте ми дозволимо, відведемо ці кораблі, які стоять на рейді Маріуполя і Бердянська, а ми дозволимо вам тоді проходити без досмотру. Давайте ви будете визнавати нашу Лосманську службу в Керчі, а значить це легітимізує окупацію Криму. Давайте ми тепер те, що вони закривають Чорне море фактично на півроку, давайте ми будемо дозволяти вам там ходити, а ви зробите те і те. Я вважаю, що це фактично є намірами Путіна, і ті, хто погодився на принаймні обговорення, вони проблематизовують ті речі, які є практично однозначно і одностайно підтримані світовою спільнотою. Ми не можемо проблематизовувати питання окупованого Криму, ми не можемо проблематизовувати питання окупованого Донбасу, ми не можемо взагалі навіть в риториці говорити про те, що Росія не є окупантом, не є терористом і не є тією країною, яка здійснює ворожі злочинні дії на окупованих нею територіях України. Оцей статус-кво, який фактично зрозуміло, пане Валерію.
чомусь вже тепер розглядається як ті питання, які ми отримали в якості якогось там миру. Це практично лиє воду на агресора. Я хочу успеть обсудить еще один вопрос. Президент США Байден предложил президенту России провести личную встречу уже этим летом. Территориально это может произойти в Европе. Давайте послушаем цитату. Я запропонував зустрітися цього літа в Європі, щоб обговорити ряд питань, з якими стикаються обидві наші країни. Наші команди обговорюють цю можливість прямо зараз. Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю вас. Пане Ярославе, насколько вероятна встреча Путина и Байдена уже летом этого года, и в чем ее смысл? Знаете, я думаю, что да, она очень вероятна, если никакие сторонние силы не вмешаются. Такие, скажем, как Китайская Народная Республика, которой эта встреча была бы не очень приятна, потому что все-таки в интересах США главный оппонент сейчас это Китай. США будут искать все нити для соприкосновения с Европейским Союзом, с Великобританией и, к сожалению, с Россией тоже в рамках вот этой глобальной стратегии по сдерживанию Китая. Однако все понимают, что и в США, и в Китае все прекрасно понимают, что Россия не будет полноценным союзником США, будет, скорее всего, идти речь о некотором таком размежевании сфер влияния, то есть своеобразный пакт о ненападении. И, конечно, будут обсуждаться вопросы и на других участках, да, таких как Сирия, Украина, Беларусь обязательно, возможно, Кавказ. Но все-таки ключевым вопросом остается вот эта вот тема – выдернуть Россию из орбиты китайского влияния и, соответственно, вот это российское воздействие, стягивание войск, бряцание оружием, оно отчасти и было задумано для того, чтобы Запад понял, что Россия вот такой большой военный потенциал имеет, что с ней невозможно обойти тему диалога, что невозможно ее проигнорировать. И действительно, летом все шансы имеют быть. Это А что по Украине? А что по Украине? Какие вопросы по Украине могут обсуждаться? И может ли Америка пойти на какие-то уступки по Украине, чтобы добиться некоторого прогнозируемого поведения России? Ну, я вам скажу так, что на самом деле по Украине самая проблемная сторона – это, конечно же, присутствие российских войск на границах, стягивание дополнительных войск в Крым и кораблей в Черное море. И сейчас это является усиливающим козырем российской стороны в переговорах, потому что все понимают, что ни США, ни страны НАТО в целом сейчас не могут выставить в Украине хоть какой-то сопоставимый контингент. Но я, опять же, уверен в том, что Украину не поменяют на какой-то другой регион, на Сирию там или на что-то такое. Я думаю, что, скорее всего, будет достигнута определенная стратегия, когда стороны сделают несколько шагов назад, причем не столько Украина, да, поскольку шаги назад украинской стороны Россию мало волнуют. Они рассматривают нас не как предмет переговора, а вот как цель для давления. А США сделает, возможно, несколько шагов назад. Я думаю, что на несколько лет, может быть, даже очень забыта вот эта тема с получением ПДЧ в НАТО, которую внезапно начали педалировать и также быстро перестали. Взамен Россия идет на такую гибридную деэскалацию, небольшое отведение войск, и снимается эта угроза полномасштабной войны по всему фронту, но сохраняются все эти риски, которые были в Крыму, на Донбассе, к сожалению. Скажем так, то, что будет происходить между США и Россией, будет попыткой утрясти какой-то вот мирный договор. Но это, конечно же, еще не финальное и не главное событие. Шпионская война продолжается высылка дипломатов, работают спецслужбы. Примирений пока нет речи. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсагл, у нас Ярослав Божко був з нами на прямому зв'язку, голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Валерию, вот у нас буквально 1,5 минутки. Кому больше всего выгодна эта встреча Путина и Байдена? К какой стороне?
Ну, по-перше, Путін буде вважати, що йому, тому що нарешті він примусив собі телефонувати, з собою говорити, з собою зустрічатися. Його мрія, я нагадаю нашим глядачам, коли в 15-му році він був в Брізбені, практично на зустрічі Великої Двадцятки, і був там руконеподаваємим, сидів, снідав один, полетів на день раніше. Так от, він тоді примусив з собою говорити, бомбардуючи Алепо, фактично створюючи тиск мігрантів на Європу, спалах певною мірою навіть тероризму там. Тому він примусив тоді говорити, і зараз він намагається примусити говорити. Але, розумієте, я думаю, що все ж таки в більшому виграші буде США, і я сподіваюся, що і Україна. Але це залежить навіть не так від української влади, від нас з вами і тих хлопців і дівчат, які зараз на фронті. Вони не дозволять говорити про себе поза нашою спиною. Я кажу не пафос, я кажу ті речі, які колись говорив в 16-му, коли говорили, що Трамп точно розміняє боротьбу з ІДІЛ, точно розміняє Сирію, точно піде на велику певну міру змовою з Росією, але не вийшло. Ми отримали насправді двосторонню, двопалатну підтримку в американських США, тому що саме громадяни Америки вже казали своїм губернаторам і своїм представникам, хто є тією країною, яка втручається в внутрішні справи там з виборами і таке інше, ставлячи під сумнів суверенне право американських громадян обрати собі президента. Так от тоді це не стало можливим, і сьогодні точно не відбудеться. Тому Байден це розуміє. Він прекрасно розуміє, що в ескалації насправді країни, які не мають громадянського суспільства, незалежних інституцій, такі як Росія або Китай, утримує певну міру преференції, тому що вони пам'ятають Карибську кризу, і тому вони відвернули ці два кораблі, які йшли в Чорне море. Тобто вони певною мірою показали, що і вони можуть відповідати. Але думаю, що зустріч відбудеться, якщо вже в мене там дуже мало часу, вона відбудеться як зустріч формально, тому що Путін цього хотів, але за своїм змістом це буде певною мірою, скажімо, більше перевагою з Байденом. Він назвав Путіна вбивцею, він прекрасно знає, хто на сьогоднішній день є країною тероризмом, він знає ці тренди. Ми недавно чули слова Роджера Мура, людина, яка очолює Мі-6, що Росія втрачає свої впливи. Росія вже програла Туреччині Сірію, програла в Лівії, програла Південний Кавказ. Нагадаю, це бачать в світі. Росія насправді хотіла отримати результати своєї агресивної політики, але натомість отримає наслідки. Вона не могла не показувати насправді, що вона може зробити, але вона певну міру обнажила свої також вже падаючі зусилля. І я абсолютно переконаний, що ця зустріч, вона відбудеться все ж таки в інтересах світової спільноти, виклик, який кинув Путін своїми агресивними діями. І Захід вже тепер розуміє, звідки йде небезпека, і сподіваюся, що Байден також це розуміє. А что касается санкций, будет ли усиление санкций со стороны США в отношении России? Ведь последние санкции, которые анонсировали, которые ввели, они не такие уж и страшные для России. Ну, санкції мають сенс в демократичних спільнотах. Чому я казав, що країни тоталітарні, вони мають певну міру в короткостроковій перспективі більш потужні можливості. Так от санкції можливі, коли ти разом їх вводиш. Ну, скажімо так, якщо американці не будуть там постачати якісь там турбіни для Газпрому або якесь обладнання, їх можуть постачати, ну, наприклад, та ж сама Швеція або та ж сама Німеччина. Тому я й наводив приклад, наприклад, Чехії, що Європа, вона має і інтегровану в Росію свої ланцюжки економічної співпраці, і сама інтегрована в російські ланцюжки. Тому просто США не можуть вводити санкції, це буде недоцільно, неефективно. Це тільки покаже Путіну, що він може робити далі, порушувати будь-які речі. Тому тут, скоріше, більш важливий поступовий, але все ж таки єдиний фронт. Думаю, що насправді на сьогоднішній день, якщо Росія не буде робити якихось дій агресивних, а ми побачили, що вона показала, що ми можемо, але відкотили, я вже про це говорив, то санкції не будуть введені. Захід боїться отримати катастрофічні процеси на території Росії. Вони колись вже побачили, що таке Ірак після Хусейна, що таке Лівія після Каддафі. Вони не хочуть отримати катастрофу на території, начиненої ядерними боєголовками. Як казала Маргарет Тетчер, верхня вольта з ракетами. Вони не хочуть дезінтеграції Росії. Вони намагаються тримати це під контролем. Звідси такого роду поступові в цих процесах, але зараз ми говоримо не про ситуацію статус-кво. Все ж таки це війна, і в нас гинуть люди на нашій території, наші бійці.
і Росія окуповує наші території. Але все ж таки тренд для Росії, він нисходящий. Тому вони намагаються певною мірою все ж таки аналізувати ситуацію і діяти дуже обережно. Ну, грубо кажучи, коли вони зробили санкції проти Дерипаска, це обвалило, вірніше підняло ціни на той самий алюміній, і самі західні компанії почали страждати. Зараз санкції щодо нафти, вони можуть призвести до того, що нафта виросте в 3-4 рази. І Захід також буде отримувати не ті результати, які хотів би робити. Вони роблять обережну політику. Як нам зараз і мені не хотілося, щоб вони робили по-іншому, але все ж таки в них є інституції, аналітика і не спонтанність хаотичних дій, а системність дій. Дякую. Все ж таки тренд України позитивний. Дякую дуже, пане Валерію. Спасибо, що були з нами на протяжении часа. Валерій Димов був з нами на прямому зв'язку, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». У нас остается буквально 7-8 минут. Я хочу продолжить этот эфир и вспомнить события 35-летней давности, а именно катастрофу на Чернобыльской атомной электростанции. С нами сейчас на прямой связи Леонід Косянчук, ликвидатор на ЧАЭС 1986-1988 годы. Пане Леоніду, вітаю вас, селям алейкум. Да, доброго дня. Доброго дня. Пане Леониду, как и при каких обстоятельствах вы узнали об аварии на ЧАЭС? Мне просто по спецсвязи позвонили и сказали, что вот такая ситуация. 10 мая я уже был там. А как объяснили, что случилось? Ну, объяснили, что произошла авария, разрушен блок. И мы поехали разбираться, что там произошло на самом деле. Ну, я так понимаю, что руководство на то время не до конца осознавало весь масштаб катастрофы и не верило в том, что РБМК может взорваться. Так? Или же были какие-то другие причины, вот почему изначально вот многим ликвидаторам и не только не говорили о том, что реально произошло? Ну, знаете, тогда еще такого понятия, как ликвидатор, не было. И на самом деле руководство не верило в том, что разрушен 4-й блок, что реактор сам разрушен. До того момента, это было до утра 26 апреля, пока, в частности, в том числе и мой будущий начальник цеха Сухецкий Анатолий, сделали разведку и увидели, что практически центрального зала 4-го блока нет. Да, что он разрушен, что пятак уже застрял в конструкциях, и реактора нет. С того момента все начали понимать. А то, что центральное руководство пыталось скрыть масштабы катастрофы, это правда. А когда вы поняли и узнали, что масштаб катастрофы действительно это что-то из ряда вон выходящее, это что-то не рядовое, это что-то куда хуже? Это было оценить тогда, когда я уже попал на станцию. То есть это уже 10 мая, да? Правильно я вас поняла? Ну, конечно. В тот момент, когда я уже попал на станцию, тогда было понятно, что это на самом деле очень серьезно. А вам говорили? Но никто не ожидал. Вы абсолютно правы в том, что никто не ожидал, конечно, от РБМК-1000 таких вещей. То есть, он считался на самом деле очень безопасным реактором до того момента, пока над ним не начали проводить эти эксперименты. А когда вас туда отправляли, вам говорили, какие это может нести риски для вашего здоровья? Ну, в отличие от многих тех, кого потом туда направляли, в том числе и через военкоматы и так далее, но это уже было чуть попозже. Это когда уже оперативный персонал, было понятно, что не справится с этой проблемой. Не все понимали, куда они идут и что им грозит, и как это. Оно же как бы без запаха, без ничего. Когда из-за 131-го йода начали кровью кашлять, тогда уже все начали понимать, что что-то здесь не так в атмосфере. Но на самом деле, так трудно рассказать словами, это не 5 минут,
не пятиминутная такая вот история, да, которая можно осознать весь масштаб того, что там произошло. То есть радиация, она физически каким-то образом не ощущалась изначально, правильно? Ну, она же, да, не имеет запаха, ни цвета, ничего не имеет. Я говорю, но потом, когда начали уже проявляться бета-ожоги на теле, когда 131-й йод поднял щитовидку и начали быть такие кровавые обшаркивания, тогда уже начали понимать, что, ну, многие начали понимать, даже те, кто был не знаком с ядерной физикой, что это, в общем-то, не так все просто. А у вас была Так, какая-то... скажу вам так, что к июню месяцу на всем теле был одинаковый загар, как будто был нагишом в Сочи. То есть настолько там была такая большая мощность дозы и действие короткоживущих. Ну, вот. Ну, я же говорю, за 5 минут этого не расскажешь. Да, а какая-то спецзащита у вас была? Одежда какая-то специальная? Ее выдавали каким-то образом? Но вы знаете, при той мощности дозы никакая защита не могла работать. Там защита была одна. Это минимизировать свое пребывание в зоне действия такого прямого излучения. Там, чтобы вы понимали, на крыше там до 12 тысяч рентген в час были активности. И до 100 рентген было на грунте, там, где была высыпана графитная кладка с реактора. Вот прошло уже 35 лет с момента тех событий. Вот какой главный урок нам преподнесло 26 апреля 1986 года, как вы думаете? Ну, если так проще говорить, да, что нельзя с гранатой играть людям, которые не понимают принципа его действия. Так произошло и с реактором. Говорили, что он настолько безопасный, и начали на нем ставить всевозможные эксперименты. Ну, а в определенный момент РБМК-1000 он показал свои конструктивные недостатки в том, что он, ну, в частности, то, что с ростом температуры он обладал положительной реактивностью. Ну, для вас это ничего не скажет, для атомщиков это понятно, что поток нейтронов увеличивается с ростом температуры, и что, в общем-то, противоречило той физике, которую мы все изучали в школе. Что когда больше температура, значит, больше броуновское движение атомов и затруднено прохождение нейтронов. На самом деле это было не так, и это показала вот эта вся эта авария. И вот что еще хотела спросить, как долго вы там находились, и после того, как вы оттуда уехали, проходили ли вы какую-то реабилитацию, и как сегодня, вот очень важно, я хочу все-таки понять и услышать, как сегодня государство Украины заботится о таких людях, как вы, о таких героях, как вы, которые когда-то ликвидировали катастрофу на Чернобыльской АЭС? Ну, вы знаете, никакие мы не герои, мы просто делали свою работу на самом деле и действовали по принципу «кто, если не мы». И эти все фильмы, которые потом выходили, да, там не было передано той атмосферы, такого жертвенности, что ли, как она на самом деле была. Да, там никто не думал о себе, все думали о том, как решить эту проблему. Ну, в частности, я там был чуть больше 2 лет, и то был потому, что мы скрывали свою дозу облучения, мы даже снимали средства контроля себя, когда уходили в активную зону. Я потом проходил лечение и у нас, где-то порядка 7 месяцев в общей сложности по клиникам валялся. Вот. Но самое главное, что мне удалось пройти лечение в Соединенных Штатах, в клинике доктора Гейла. И это как бы практически, я думаю, что именно поэтому я до сих пор и жив. А с состава нашей лаборатории радиационной безопасности уже меньше половины осталось живых.
Дякую вам дуже, пане Леоніду. Чохсаголнос. Леонид Косянчук, ликвидатор на ЧАЭС, был с нами на прямом зв'язку. Но я, к сожалению, вынуждена завершать этот блок, но я с вами не прощаюсь. Я говорю вам до свидания, увидимся буквально через час. А сейчас эфир телеканала АТР продолжает программа «Рамазан Берекеты» с Ситумером Ситумеровым. Не пропустите, Коршкенч. Марифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майсының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maksadıyla ketip, İstanbul ve Kair üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden kaydıp kelgen son, başta Baku şehrinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurashid Midiyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımға avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muhariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserlerle bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазов'ның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазов'ның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selameti çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım. Toxta deyler bana. Dur, aşıkma o kadar. Bir olacakның öz zamanı, vakti var. Deyler sabır etken, mutlak muradını tapar. Sanki benim sabır etmege vaktim var. Күн дегілде
Саниелер сайлы экенде, бабасыз оскен баллар көз яш төккенде, топрағым душмандан жефа чеккенде, дейлер ки, кечер бу, құлақ асма о қадар. Санки менім, башқа бір ватаным бар. Айды ғурбетте ирыштым дүния малына. Доланасың енді етрафта саллана. Қайтмаға доғмыш бір евің олмаса, шу дүнияны фетик еткенсің. Не файда? Біздене сабыр етмеге вақыт. Не де башқа ватан бар. Сусмаға девам еткенже, бұл зұлым бізні де ютар. Беклемеді құш аваны, тазе мефтаны мезар. Бізім шу истикляльна беклегеніміз қадар. Селям алейкум, сайғылы телесерджилер, хайырлы ақшамлар олсын. Рамазан берекеті программасыны сейір етесіз, ве сізнен бераберлікте мен Сейтумеров. Білмей қалмай, Рамазан айының аман-аман ортасына келдік. Төнен кеже енді чықып, көкке бақсам насыл түркіде кече бүгін айының 14-ті толы ай өз сыфатынен қуандыра баққанларын. Демек, байырға аман-аман шықтық, енді ашаға кечежеміз. Бір тарафтан қуанасың, ама екінші тарафтан әмді язықланасың, чүнки бөлі мүбарек ай кете деп. Ама бұл мүбарек күнлерін бош кечірмейік, текеліңіз Рамазан берекеті программасы или бұл күнлеріні, бұл саатлеріні файдайлы кечірмеге тырышайық. Ве бүгін студиямыздың мұстафері Зоря Ожа Умерова. Селям алейкум, Зоря Ожа. Алейкум селям. Çok memnunum bugün sizinle görüşmege Ramazan bereketi programması çerçevesinde ve Ramazan ayı Zorya Hoca Kur'an ayıdır ve keliniz programımızını bizim kiçkene bakan seyircilerimiz yollagan video levhanı seyrettik ve bugün Marlena Sanov siyasi mabusның oğlu ve kızı Kur'an okuyup bizge verecekler. Keliniz seyrettik. Adım Safiye. Benim adım İskender. Akşam şerifiniz mübarek olsun. Ben bugün sizge Al-Adiyat suresini okumağa isteyim. Çünkü bu surede insanlar sevgini ve minnettarlığını Allah Teala'ya göstermeye gerekir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم. Ramazan ayınız hayırlı olsun. Tutkan orucunuz kabul olsun. Amin. İşte sayılı teleseyirciler, Zorya Hoca, Allah razı olsun balachıklarımızdan ve nege gururlanam bu akta babaları şimdi bilemiz ki Marlena Sanov böyle
терроризмде кабатланып, батыл бөле кабатлаулернин шында 19 жылге укум чыгарылган эди, амма балачыклар чок сак болсун умут этелер, бабасы тез вакытта чыгар деп биз да эпimiz умут этебиз ve бу Мубарек Рамазан айы девамында эпimiz тырышабыз, өз дуаларыбызда биздин саясий мабуслерибиздин деве умумин дүйнөдө агырлык тибинде калганлар, ачылар болсун, жоксузлар болсун, Аллах Таala bu mübarek ayda hepsine yardımcı olsun. Çok sağ olunuz. Gerçekten sizin programlarınızda görüyoruz. Böyle küçük kardeşlerimiz Kur'an okuğanına pek sevindire bizlerini. Sağlam nesil olsa. Maşallah. Sağ olunuz onların da göstergeniz için. Onlar da çok sağ olsunlar. Bu böyle çıkışlarda bulunup programımızı yaraştıralar. Зоря Hoca, Ramazan ayının ortasındamız endi. Aslında duygularınız nasıl? Vakti siz için de öyle tez uçağı mı ya da yok? Gerçekten tez uçağı. Benim karışık duygularım. Bir taraftan elbette her bir insan ister edi. Her adam için rahat, sağlam, serbest olganı ve oraza ayında, Ramazan ayında orazasını tutmağa, ama yazık pek çok hastalarımız da var. Haksız hapishaneye atılgan kardeşlerimiz de var. Zulüm etken Müslümanlarga zulüm etken kardeşlerimiz, onlardan işte azap çekilir ve hatta milletler bile var. O gerçekten aytsam benim yüreğim pek rahatsız etti. Gönlüm rahat değil, gam kasevet içinde. İkinci taraftan işte Ramazan ayı gelgenine sevindik, sevinç duygularımız da var. Aslında siz için Ramazan ayı nedir? Bazı insanlar böyle ağneler. Siz için bu nedir? Benim için Ramazan ayında, ben doğrusunu aytsam, evveldi işte birinci oraza tutkanım ve şimdiki oraza Ramazan ayım çok farklı, Sütümer Bey, pek çok farklı. Başında ben bilmiyordum ibadetini. Bilem Müslümanlarga oraza tutmak gerek olan, sadece oraza tutaydım. Açlık gibi. Son ben dinimni öğrengen son, çok faydalı şeyler bilgen son ve Ramazan ayı da benim için bir çok değerlikler olgan bir ay. Mesela bir adam 11 ay çalışa aynı işte ve ona $300 aylık verseler aytsalar bu 12. ayını güzelce çalışsan $200.000 aylık vereceğim deseler, evet o adam kuvanacak, o nasıl da hem de tırışacak güzel çalışmağa. Benim için şimdi bu ay öyle. Ben özüm ibadetime pek çok dikkatliyim, çok vakit ayıram. Çünkü bu bir fırsat. Ben bütün Ramazan ayının bereketini almağa isteyeyim. Hatta ben bilesiz, kaç yıldan beri özüme tablo yapam. Ben onunla paylaşmağa isteyeyim. Bilem işte ben göstermek isteyeyim ne kadar dindar kadın olgam. Yok. Ben bilem. Şimdi var kim endi oraza ayını tutup başlay. Ularga işte bir yardım tavsiye gibi isteyeyim aytmağa. Çünkü aytam da ben de özüm açlık gibi tutaydım. Şimdi aksine ben de aç olgandı duymayım. Hatta iftar hazırlamağa da pek az vaktim kalan. Ben o tabloda 10-12 şey kaydettim. Kur'an okumak, sadaka vermek, zikir etmek, hayırlı bir iş yapmak, iftar yapmak, oraza tutmak. Onu aytam da böyle bir ne? Ve her akşam ben özüme hesap vereyim. Neler yaptım ben bu şeylerden. Ve benim için Ramazan o bir manevi denişmelerge cetvel gibi. Öz özünüzge hesabat gibi. Her gün tırışam ve faydasını da göreyim. Aytam da benim için oraza sadece açlık değil. Aksine aç olganım duymayın ve aş hazırlamağa da pek çok az vaktim kalan. Ve keliniz Зоря Hoca, sizinle bugün müzakere edecek mevzum menimce meraklı ve herkesge faydalı olur. Horantalarda
насыл evlerimizde Ramazan ayının muhitini kurmağa. Ve niçin aynı bu mevzu hakkında sizinle söhbetleşmeye isteyeyim? Çünkü yaşlılığımızı hatırlasak, her vakit misal Новый год, yani yıl ve ilahiri böyle bayramların kaydetteydik. Ne için? Çünkü bu başka halkların, milletlerinin bayramı etrafında muhit kurulaydı. İnsanlar biz misal bala olarak bekliydik. Narat yaparlar, bir şey yaparlar, salut yaparlar, nizetli aşlar pişirirler ve bu seni buna bağlay. Ve endi biz de Kırım Tatar halkı olarak, Müslüman halkı olarak, öz bayram sahipleri olarak nasıl da biz öz bayramlarımızın etrafında böyle muhit peyda etmek, ne yapmak gerekmiş? Ve birinci sualım bu muhit, Ramazan muhitini nasıl yapmak evlerimizde mümkün? Evlerimizde siz doğru kaydettiniz. Şimdi bir toy yapmağa da programma yapalım. Gerçekten Ramazan ayı da bir program yapılsa pek yaxşı olur edi. Ama kadın olarak ben tavsiye ederdim kadınlarga, analarga bu oraza ayı içinde birinciden onun manevi digerliklerini göstermege ve balarımızını Allah'a minnettar olmağa, işte благодарными öğretmege. Mesela oraza ayında daima bizim tilimizden Allah rızası için o sözler hiç düşmeyecek. Ne yapılsa Allah rızası için yapmak gerek. Hatta bağlarımız yaramay şey yapsalar soramak gerek. Bu Allah rızası için yapasın mı? Öyle onların toktatmağa. Ve bu ikinci kadın öz ailesinde işte Ramazan ayının edeplerini birinciden özü bilmek gerek ve aile azalarına. Kümer ailelerde o meyvelerin tüzeyle işte tatlılıkların sanki bir sergi öyle olmay. İşte Ramazan ayı hürmeti için işte yemeklerin, meyvelerin, tatlılıkların saklamak gerek. Asıl bizim dinimizde öyle. Son bu Ramazan ayın hürmetine, orazalı adam hürmetine, onun o günde oraza tutkan adamın su içmek, aşamak işte biraz terbiyesiz gibi görüyorum ben onu. Sen tutmagandan gayrı endi işte o bir bela ama da böyle de çirkin. Bu da bir edep, bu da bir благовоспитанность. İnsan hürmet etmek gerek bu orazalı adamlarına ve mümkün olan kadar balalarımızga sadaka vermek, işte oyuncakını mı ya da urbasını mı ya da az olsa da akçını mı Allah'ın rızasını nasıl kazanmak için bizler hareket yapmak gerekmez, bunu göstermek gerekmez. Çünkü eğer balamız anlasa Allah'a minnettar olmağa, Allah rızası için bir şeyler yapmağa, o başka insan, o bambaşka insan. Üçüncüden ben teklif ederdim, aş pişirmek, ev yıktırmak, onu da bir seve sevgiyle yapılsa, birinciden sevgiyle pişken aş lezzetli olur, sevgiyle yaşangan ev temiz olur. Sevgiyle yapılgan son hem de elbette Allah rızası için de tırışsalar yapmağa, o da bir ibadet. O da bir ibadet. Balalarımızın da işte celp etmek gerek. Ve dördüncü aytmağa sıra da düşmüyor ama şimdiki bu informasyonu teknolojiyanın zamanında çok yazık ama pek görem büyüklerge hürmet gösterilmiyor. İşte Ramazan ayında bizler umudunu saklamak gerekmez, anlatmak gerekmez ve balalarımızga büyüklerge hürmet, ziyaret etmek, öğretmek gerekmez. Ben çok göreyim 18-20 yaşındaki gençler daima içtimai ağlarda otura sosyal medyadan çıkamay, kaydalarga tek barmaylar ama bitasına ya da emce dayısına,
аласына тизесіне sadece misafirlikке barıp gelmege bir azap gibi görünüyor. Bunu men göreyim. Ve elbette bundan bizim akraba bağımız da joyula. Joyula. Onu biz saklamak gerekmiz. Bu Ramazan ayında böyle mühit başlasak yaratmağa inşallah o devam da yeter. Kur'an okugan bir kimse görse okusa evimizde. İşte o insanın hürmetine toxtatınız bu videoların açık hürmet göstermege gerekmiz. Onu Şimdi siz bizden canlı bağa Kırı Müslümanlara Dini İdaresi'ne Mufti Sadi Roja Rustemov çıktı ve bazı sualler oğa da koymak isteyimiz. Selamun Aleyküm Aydar Roja. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı akşamlar olsun. Hocam bugün Ramazan muhiti hakkında sohbetimizni Zore Hoca Umerovan'ın alıp baramız ve sizin de akıl tanışmak, sizin tavsiyelerinizin de eşitmek isterdim ve birinci sizge sualim Aydar Hoca, Ramazan ayı vaktinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun sahabilerin evlerinde nasıl muhit edi? Var mı böyle geçirilgen hadisler mi, bilmem, rivayetler, kaysaları bunu bizge bildirttirir? Auzu billah, bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sualınızga cevap aşikardır. Ramazan ayında hem Peygamberimiz hem sahabelerimiz evinde mutlak ve muhakkak ne yapılır idi? İbadetler yapılır idi, namazlar yapılır idi, teravihler yapılır idi. Kur'an-ı Kerim okunaydı. Niçin? Çünkü şahru Ramazan ellezî yunzile fihil Kur'an. Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim indirildi. Ve onlar çabalaydı Kur'an-ı Kerim'i hatim etmeye. Bazı rivayetler aytılar ki bir günde hatim etileydi. Bazı rivayetler aytılar ki 3 günde hatim etileydi. Bazı rivayetlerde, yani çok rivayetler var bu hususta. Elbette ki oraza tutaydılar. Ramazan ayı oraza ayıdır. Ama en mühim, en esas şey bu ibadettir. İbadettir, ibadet. Ama ve lakin bazı insanlar düşünüyor ki Ramazan ayı madem ibadet, ben tek başka ibadetten bir şey yapmayacağım ve başlarlar o ayetlerini bozmaya. Nasıl aytayım? Gece hiç yuklamayıp gece ibadet yapayım da yapacağım da o nefesini nimette de aldanma insan başlay. Bütün gece yuklamay ama günde cevvallığı kaybetili. Anlatabildim mi? Ve yavaştan bu nizam bozula. Yani переворачивается, как будто день стал ночью, ночь стал днем. İşte bu da yanlış. İnsan eğer elbette ki yazda bu pek zor bilemiz ama kendine gayret göstermek gerekmiz. Yuklamak gerek ve gündüz de aktif olmak gerek. Bu ayrı bir nokta ne için? Çünkü bilemiz ki hem de sahabeler hem de Peygamberimiz sallallahu aktif olaydılar Ramazan ayında. Bazı savaşlar geçiyordu Ramazan ayında. Yani endi ibadet deyip hayattan uzaklaştık. Adi hayattan, adi meselelerden, adi işten o da doğru değil. Elbette ki рабочий график, там, уменьшить рабочие часы, как-то это все учесть, откорректировать, о doğrudur. Ama вот полностью, так сказать, перевернуть вверх дном, bazı insanlar öyle yapar da, это тоже крайность, o yanlış. Aydar Hoca, aslında Ramazan ayı ve şimdi umumen bu karantin şaraitleri bizge bir taraftan fırsat beri korantalarımızın da yakın olmağa, beraberlikte olmağa ve dinimizde asıl der bir halkını, bir ümmetinin geleceği bağlılıklarla bağlı bu Ramazan ayında bizler için men bilsem böyle bir büyük imkan vardır ballarımızı dinimizge öğretmek, dinimizni aşılamağa. Aslında dinimizde nasıl algoritmler var, nasıl Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam tavsiyeleri var ballarga bu din olsun, namaz olsun aşılama meselesini.
Белі бір хадисіміз бар, пейғамберіміз салсам сөздері, бұл 7 yaşında olғанда баланы намазға öğretiniz, işte böyle bir tavsiye var. Ona göre işte ona istinaden ne aytmağı mümkün? Namaz da rukun, bilemiz ki İslam'ın şartıdır, esasıdır. Oraza da öyledir. Onun için bala işte ufak bile olsa onu artık yavaştan aşlamağa, oraza tutmağa, aşlamağa bunu gerektir. Nasıl bunu yapmağa mümkün? Yavaştan. Belki bütün gün bala oraza tutmaz. Mesela tutar yarım gün. O öyleden akşam namazı kadar. Ya da bilakis. Mesela anasının babasının turar temçikke. Çünkü temçikke turmak da bu bala için bir gurur. O gurur duya. Ana beni turguzdular temçikke. Men turdum. Men endi balabanım. Buna iştirak ettim. Ve öğleye kadar tutmağa. Ya da öğleden iftara kadar ve işte anasının babasının tatalarının, ağalarının iftar beraber yapmağı. Mühim olan bala için bu hissiyat. То есть чувство вот это, чувство того, что он взрослый, чувство того, что он со всеми, чувство того, что не это похвала. Для ребенка критически важна похвала. Onu мақтамақ керек. Teşvik etmek gerek. Vay maşallah kızıma, vay maşallah oğluma, ne kadar seni balabansın, maşallah sabırlısın. Böyle yavaştan bu kıymetler aşılanır. И сонки суалим, Айдар Ожа, bazı ana babalardan böyle usul kullanğanını eşitim. Misal balaga vazife verirler Ramazan ayında böyle suresini öğrensen ya da o kadar kun tutup olsan ya da daha bir şey sana misal böyle bahşiş alarım bunu böyle veririm deyip bir taraftan baksan sanki dersin böyle stimul gibi bir şey ama ikinci taraftan balalar buna işte her bir yapkan adımı bir şey mükafat verilecek deyip alışıp ketmezler mi? Böyle şeylerge siz ne dersiniz? Böyle yapmağa caizdir ama ben çok hoş görmeyeyim onu. Nasıl yapmağa mümkün? То есть есть разница между стимулом, стимулированием и мотивацией. Вот дать деньги ребенку — это, наверное, стимул, а вот мотивация — это больше похвалить, да, побудить и так далее, чтобы он, любя это делал, сам стремился к этому. И если мы говорим про право Всевышнего, именно вот ораза, да, это же право Всевышнего, то есть отдельно ребенку просто говорить, вот сен ораза тутсаң мен параны sana vereceğim, o öyle değil. Ama o Хоранtada 2 bala olsa, 3 bala olsa, onların arasında bir rakiplik пейда ettirmeye. То есть не напрямую связывать, не делать награду предметом того, что они будут поститься или не будут поститься, а сделать награду предметом их соревнования между собой в чем-либо, что касается поста. Вот так будет лучше. Ben belesem anlattım. Böyle incelikni anlattım. Çok sağ olun Айдар Ожа, biznен bağlanğanınız için. Biznен Canlı Bağda Kırım Müslümanları Dini İdaresi'nin müftisi Айдар Ожа Rustemov bulundu. Zori Hoca, Айдар Ожа öz fikrini aytты. Bu bahşiş meselesi siz böyle terbiyeci olarak nasıl usullar olmasam, aslında siz de razısınız böyle bahşişten. Demek ki balalarga стимул olarak bu pek öğretmemek. Bahşişler bir şeyler yaptıracak olsan. Mesela bunu yapsam bunu veririm sana deseng, o endi anlaşma, o kommerческий o yanlıştır. Ama sonuna bir hediye versen, sevindirsen evet yaxşı. Ama bala şimdiki beklenilmeyip verilecek. Şimdiki balalarda sütü vermeyin. iPhone verseniz yaparım derler. Şimdiki balalar öyle. Aslında olmasam nasıl balalarını misal sen istesin balan oraza başlarsın tutmağa ya da namaz başlasın kılmağa ya da istesin işte Ramazan ayında telefonlardan azca uğraşıp işte bir-iki sure öğrensin Kur'an'dan ve ahire nasıl onlarını demek isteklendirmek mümkün siz
Біріншіден, оны 10-15 yaşında değil, да ufacık olganda alıştırmak gerek. Осы тәжірибемден мен айта білерім, білесіз насыл. 2-3 yaşında балаларым olganda, мен оларға anlataydım. Ramazan ayı geldi ve konfet, kurabiyeler, pechenyalar, şekerler aşa almayacak iftarga kadar. Ular ufacıkta. Son 4-5 yaşında olganda, ular uyanganda aşatam, işte aşaylar ve kene hatırlatam. Ramazan ayı olganını, ulege kadar, işte aç olganға kadar aş su yok. Oraza tuta. Uleli günü aşağın son, indi akşamға kadar oraza tuta. Ama devamlı anlataydım, bu ay sabır etmege öğrenmek gerekmiz. Bu ay pek mübarek, mukaddes, güzel aydır. İşte hem Ramazan hakkında bilgiler bereydim onların seviyesine. Ular da onu istep yapaydılar. Daha da büyük. Ufak olganda balar bu ikeyi gibi merak nedeniyle bolar. Daha büyüyen son ende sabahlık mesela 8-9 yaşında neydi? Günler kıskacaydı. Sabahlık aşağı edilir ve akşamga kadar aş yok, iftarga kadar. Ama su mümkün içmege. Onu da anlataydım işte. Bir kimse görmesin ki orazalı adamlar görmesin. Ular onu isteyip yapaydılar. Ve hiç problemi olmadı. 10-11 yaşında ular özleri istep büyükler gibi bizim sıramızga koşulup gerçek bu ibadetini nasıl yapmaga gerek özleri başlaydılar. Hatta bakınızda ularga farz değil edi. Men her vaqt anlataydım işte Allah Teala pek seviyor balaçıkların. Sizlerge bule mümkün ama bizlerge endi olmay. Ve ular 10-11 yaşında özleri büyük insan gibi orazanı tutmaya başlaydılar. Elbette pişkinlik zamanına, pişkinlik yaşına kadar ularga oraza tutmağa farz değil. Ama men o'zi aklımda ularni hazırlamak gerekim o zaman gaciz diyedim. Ular evvel başlaydılar endi orazanı tutmağa. Ama eğer pişkinlik yaşına balamız kelсе ve oraza tutmasa o pek büyük günah olgan bilmek gerekmiz. Elbette 14 yaşında kızım, oğlum, ana Müslümanlarda böyle ibadet var. Buna bile yapmak gerek. Önde keç. Demek aşlamak gerek. 3 yaşından başlayıp. Ve elbette eğer ular öyle tutsalar oraza, bayramga mutlak alaydık hediye ve aytaydık bu bizden, ana babadan ama Allah'tan o kadar çok da güzel şeyler seni bekleydi. Var bekleyediler. Güzel işte. Saygılı teleseyirciler, hatırlatam efirimiz canlı şekilde geçe. Telefonlarımız 073 419 41 58, Skype'ımız ater.tv. Yukarı aytkan telefon numarasında Viber'de var. Bu vasıtalar ile bizden bağlanabilirsiniz ve musafirimizge belki de sualiniz peyda olsa bu vaqta Ramazan muhiti hakkında, balaçıklarını nasıl orazaga öğretmek hakkında hocamız belesem sualingizge cevap vermege tırışacak. Ve böyle meraklı şeyler kimerde görem, bilmeyim belki de siz anlatıp olursunuz. Misal horanta, ikisi de analar, babalar işte namazlı her şey. Ama balları da bir vakti. Bir horanta ballar işte 5-6, işte 7-8 yaşında endi özleri tutalar ve bazı horantalarda bütün gün bile tutalar. Bazı horantalarda işte şikayet etirler ana babaları asıl da isteymiz işte alıştırmaga yarım gün bile isteymi tutmaga ve ilahiri. Kayda mında mantık mı? Nerede problem? O bala istemegen yerde gerek anlatmaga birinciden dinimizni de sevdirtmege, Ramazan ayın ne kadar mübarek olgan, ne kadar güzel ay olganını anlatmak gerek. Ne kadar Allah Teala bu ibadetler için bizlerge çok sevaplar yazgan. Bala istep ozu başlar bir ama
шымды мен белесем, bu bala anlamagan için onun da istemi. Onu anlatmak gerek. Eğer ufacık olsa. Büyükler de elbette onda başka problema. Büyüklerde de nefis probleması. ha? Nefis problemi. Nefis, iman zayıflığı, saatler eğer planşette otursalar, ibadetini yapma istemeseler, o ende gerçekten anda çok çalışmak gerek. Ama ufacık balacıkları kendi sevdire işte. Yar istemese yarım gün tutmağa ona farz değil. Ona vakit farz değil. Onu sevdirtmek gerek. Pek begeneler balacıklar peygamberler hakkında hikayelerine şimdi şükür Allah'a satıla dükkanlarda güzel meraklı kitaplar. Onların seviyesinde anlatsan o hikayelerini ular gurur duyacaklar Müslüman olganı için. Ular seve ibadetini de yapacaklar. Sevdirtmek gerek. Aslında her bir horantanın böyle canı gibi bu apaydır, kadındır ve kadınlarını bu Ramazan muhitini evde peyda yapmasını, etmesinin rollerini nasıl görüyorsunuz? Nasıl tavsiyeler verir ediniz? Çünkü kadın bunu duymasa, etmese horantada bu muhit peyda olmaz. Doğru. Doğru. Kadın o yürekten duya. Ömer Bey'in de siz de babasız ama kadınlar buna da duygusal bakarlar. Yürekten duyalar. Mesela elbette balanın yaşına göre. 3-5 yaşındaki balacıklarga iftar yakınlaşa sofrаны donatayık dep ularga kaşıklar, tepsiler, peçeteler berseniz al barmaga ular kuvana seve al baralar. 10-11 yaşındaki balacıklarga işte 14 yaşlarındaki sureler okuturma mümkün iftardan evvel. Ularga dikkat, ularga sevgi göstermek gerek. Büyükleri daha büyükçe söylerine mesela şimdi ben de 16 yaşındaki oğlumla beraber oraza tutamız ekmizdik. O benim imamım, namaz ben onun ardından kalan. İşte ularga sanki ular büyükler, işte biz sana güvenemiz. Sen becerirsin, yaparsın, bilirsin, aytarsın deyip yapsan ular hem mesela dua etmege. Siz ufacık balalarga rica etip bakınız. Hep teleseyircilerge de aytmak ister edim. Balalarınızga bugün iftardan evvel dua et balam deyin. O öyle bir şeyler Allah'tan soraylar. Pek hoşlu. Pek güzel öyle. Ben pek beğeniyordum. Ve her vakit onlara söz veriyordum. İşte dua et, dinliyordum, beğeniyordum. Elbette ki iftar vakti yakınlaşa ve keliniz bizim genç balacıklarımız Aş Tatlı adlı şiirini bizge yazıp yolladılar. Keliniz seyreteyik, dinleyik. Aş tatlı olsun, emine usiyin. Bidam yaptı köbetiye, bugün hepimiz evde. Anam, babam, babam, kardeşlerim ve tatam. Tez sofradan attık, aşamağa oturduk. Bismillah de başlayımız, tatlıdan ve aşağımız. Kapıdan ağam kırdı, aş tatlı olsun dedi. Aşağıdan son hepimiz elhamdülillah deyimiz. Maşallah, çok sağ olsun. Bizim balacıklarımız kuvandırarlar bizni. Ve niçin aynı bu şiirini koydum? Ben de yemek mevzusuna geçmek isterim. Böyle Ruslarda onların atalar sözleri var da pуть к сердцу мужчины лежит через желудок. Ramazan ayında bilmeyeyim belki kmersi horantalarda nezetli aşılar o da bir muhittir. Siz de nasıl düşünüyorsunuz? Kadınlar bu ay öz ballarına, haylarına işte nezetli aşılarından da çok çarak pişirip kuvandırsalar muhitdan da güzel olur mu? Olur. Birinciden ben tavsiye ederim. Başta bilmek gerek akayı, balları nasıl aşılarını severler. O sevginin aşılarını pişirmeye
Екіншіден, gerçekten bu iftarını sadece aş aşamak değil, öyle birbirlerine güzel duygular bağışlamaktan yapmak mümkün. Mesela küçük balaçıklarımızga aytayık resimçik yapsınlar. Bir gün ana bir desert hazırlasın, sofraga çıkarsın. Bir gün baba mesela meyve yemiş alsın, şimdi cilik endi başladı satılma. İşte sofraga bu sizlerge oraza tutkan için sürpriz dep öyle getirseler. İşte o sadece aş aşamak değil, kaşıkla çalışmak. Öyle bir sevgi, hürmet muhiti de olur. Ben belesem, şimdi kene de o yaşlılığımızga geçsek, evlerimizni bu Hristiyanlar bayramlarında ve yaraştıraydık ve o da bir muhit edi. Şimdi baksam sonki yılları internet vasıtalarında Xorantalar Ramazan ayı kelgende işte başlarlar evlerini yaraştırmağa. Fenerçikler yasaylar, balıçıklar böyle plakatlar yazıp, resimler, Mekke, Medine ve ilahiri şeyler. Siz de buğa nasıl kıymet kesesiz? Böyle usul güzel mi? Galiba bilmeyim, birinciden elbette din taraftan bakmak gerek. Ama ben belesem güzel çünkü onu da kıvanç, sevinç, neşeli olsun deyip ufacık balaçıklarga o gerek. Ufacık balaçıklarga kaysı dinini da o kadar mükemmel bilmeseler, onlar bu gözlerini, yüreklerini kuvandırgan şeyler gerek. Elbette o'zlari de yapsalar, siz aytgan gibi Müslüman dükkanlarda gerçekten satılar şimdi öyle şeyler. Ramazan'a, Kurban Bayram'a balonlar, girlandalar. Men belesem mümkün. İşte tek kuvansınlar, sevinsinler. O da aytam da ufacık balacıklar olsa yapılsın. Aslında balaçıklar da kederini görmüyor. Doğru. Misal bizim evimizde şimdi balaçıklar resimler yazdılar, şarikler astılar, işte girlandalar ve ilahire ve hakikaten tünün misafirler bile iftarga geldi ve böyle bayram atmosferası duyuyorlar. Benim özüm evvelsi buna kıymet kesmeyedim ama tünün niçindir meni başıma da geldi. Niçin her vakit böyle yapmaydık. Bu Ramazan ayı doğrusundan Allah'tan bizge bir ay devamlı bayramdır. Niçin biz özümüzün işte evlerimizni yaraştırıp güzel yapıp özümüzge keyfimizni ko'tarib. Doğru, yavaş yavaş belki mana başka medeniyetteki bayramlardan avuşurlarmında. Mende atavli oldu bir kere Ramazan bayram, Kurban bayram yakınlaşa. Tanışlarım rastgele kadınlar. Benim ellerimde çok şeyler var. İşte bayramlık aldım balara. O iki kadın bana evet ama bizde akçımız yoktur ama. Ben de öyle güler yüzüne canım diyeyim, yanı yılga alasız ama Kurban Bayram'a yoktur. İşte böyle yavaş yavaş belki aytam da bu gözlerini, yürekini kuvandırgan şeyler Müslümanlarda da mümkün eken deyip vazgeçerler. Yanı yıl 8 Mart'tan belki. Aslında her vakit men böyle fikirlerim var edi. İnsan bizim fitretimizde, bizim Allah yarattı öyle biz kuvvanmak sevemiz, böyle zevklanmağa sevemiz ve ilahire ve her vakit kimler aytalar o bolmay, bu bolmay, bu bolmay eğer de alternativa göstermesen o senin aytkan sözlerin beş kapık. Çünkü insan isti ama sen aytasın o bolmay, o bolmay. Sen bolmay degende alternativa göstermek gereksin. Ve doğrusundan men belesem biz özümüzün temeli böyle halkımızın dinimizden çıkan bayramlarımızga dikkat etsek, hürmet etsek, ikram etsek, en güzel şekilde geçirsek bizge başkaları da gerek olmaz. Hem de böyle sual da peyda olmaz başkalarının bayramlarını kaydetmeye. Bizde açık da Allah'ın vaktinde. Bizde de mesela Arife günü dilerdi. Arife günü o gerçekten evvelde Kırım'da var idi. Arife günü aşılar pişiriyorlar, birbirlerine dağıtalar, uzatalar, komşular. Yarın bayram o kıvançla, sevinçle paylaşalar.
Ama şimdi endi bu koku çıkarmak başka jahat oldu. Sadece pişirmek, sonunda bir Instagram'a koymak. En esası onu paylaşmak. En esası Müslümancılıkta o var. Başkalarını kuvandırmak var. Onun için o en var idi ama evini de dülbür etsek men bilsem yaxşı olur edi. Ve siz şimdi bu güzel adetini andınız, koku çıkarma. Men bilmem, eşitkenim, bilgenim gibi kartlardan o vakitleri herkes böyle kavurup pişirip bir şeyler başlasara koku çıkaydı. Ve demek endi herkesge bilineydi ya da oruza başlayacaktı ya da endi bayram geldi. Vaktimiz az kala aslında sonki sualimdir endi Ramazan ayı bu aytalar umurunu değiştirmek işte o kitabının yanı sayfeden başlamak bir fırsattır. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Niçin böyle insanlar aytalar? Hakikaten mi Ramazan ayında biz bir şey değiştirebiliriz öz ömrümüzde? Ben bilsem hakikaten mümkün. İnsan istese mümkün. Mesela Ramazan ayında çokça ibadet etkende güzel alışkanlıklar, привычкалар peyda etmek mümkün özüne. Son elbette faydalı bilgilerini de alsan işte insan düşünse, fikir etse, bu düşüncelerde de anlap günahlardan temizlense, arınsa elbette o pek büyük hediye. Ama onu da kendi desedim. Onu gerek birinciden öğrenmek, okumak, insan bilmek gerek. Bunu yapsam bu haram, bunu yapsam bu işte helal. Bunu yapsam günah, bunu yapsam sevap kazanacağım. Birinciden bilmek gerek insan. Onu da kaydan öğrenecek, bilecek. İşte okumaktan, öğrenmekten. Şimdi videolar da var çok. Tek isteğin olsun. Dinini öğrenmeye hiç ağırlık, kıyın şey yok. Başta öğren, son hayatına geçir, son uzun anlarsın işte ve o öyle şeylerden uzaklaşma, tırışarsın. Ben bilsem gerçekten o Ramazan ayı bir yanı sayfa insan için olmak mümkün. Ama gene de isteyen insana. İstemegen insan ağır problem anda. İstemegeni demek istirtmek gerek. Allah Teala gerçekten Allah Teala yüreklerini açsın, istesinler bilmege, öğrenmege, anlamaga tırışsınlar. Allah da yardımcı olur. Bar da kulum bana bir adım yapsa, ben 10 adım, kulum bana ketse, ben ona çaparım. Bizden hareket Allah Teala yaşayın, güzel kolaylaştırır. Şimdi bakalım chatımızda komentaryalar pek çok. Herkes sizge Zöre Hoca selamlar yollar. Aleyküm selam. Siz de selamlar aytınız. Sizni çok sağ olun gelip yaraştırdığınız programımızı ama vaktimiz 2 dakika kaldı. Endi bu mübarek Ramazan ayında bizim halkımızga, umumen ümmetimizge neteler ediniz? Neteler edin? Ramazan ayında çokça dua etik. Tanışlar, yakın insanlar, komşular, doğmuşlar, akrabalar için, sevgili insanlar için çokça dua etik. Çokça dua etik, zulüm içinde yaşayan, adaletsizliğini çeken, hasta olan, fukari insanlar ve canını ağırtırgan, canı bir şeye ağırtkan ve ağlayan insanlar için çok dua etik. Duanın çok gücü var. Hastalarga, fukarilerge, yalnızlıklarga Allah Teala daima yardımcı olsun. Ve elbette gönül fukarisi olan insanlarga Allah Teala daha çok kat yardım etsin. Bizim dinimizni yüreklerine işte kavi iman ve İslam nurundan yüreklerini aydınlatsın. Her şey güzel olacak. İnşallah. Allah'a dua ettik ve emin olayık. Allah Teala bizlerge mutlak yardım edecek. Tarihten
көрөбүз, эгер бир инсанны я да миллетни жок этмей истеселер, onu динден, имандан узаклаштыралар. Bizim milletimiz en güzel yaşagan parlak vaktlar, pek imanlı olgan vaktlar. Şimdi bu ağır günlerde Allah'a yalvaran bizler hepimiz sağlam güzel nesil yetiştiriyik ve vatanımızda devletçiliğimizni kurayık ve serbest millet gibi Kırım'ı yaraştırıp ezan seslerinden, milli urbalarımızdan, medeniyetimizden ve en esas bizim ahlakımızdan, bilgimizden bizlerge hürmet etsinler. Men ona pek eminim ve bilesiz ne vakit Müslüman Allah'a dua ete, o emin olmak gerek. Allah verecek ve öyle olacak. İnşallah. Öyle yapsak dualar bu mübarek ayda Allah Teala bir duanı boş kaldırmaz inşallah. Çok sağ olun Zori Hoca kelgeniniz için. Allah sizden razı olsun. Saygılı teleseyirciler. Hatırlatam ki bu mübarek ay içerisinde ne vakit Allah Teala cennet kapılarını açar, ne vakit cehennem kapıları kapalana ve ne vakit şeytanlar zincirlarga oturtula. Bu vakit biz Allah'ın razılığını kazanmayacağımız mı? Bu vakitleri biz özümüzni, gönlümüzü temizleyemeyeceğimiz mi? Bu vakit biz kirlengen yıl devamında urbalarımızı bu Ramazan ayının arıqının sularının temizleyemeyeceğimiz mi? Allah Teala bizge bu ay içerisinde onu bağışlavını kazanmağa hepimizge nasip eylesin. Ramazan bereketi programmasını seyrettiniz, eliklerde görüşeyik. Amin. Президент України Володимир Зеленський доручив голові свого офісу Андрію Єрмаку організувати зустріч з Путіним. Все йде до того, що ця зустріч відбудеться, заявив Зеленський. Раніше він запропонував Путіну зустрітися на Донбасі, але той запросив президента України до Москви в будь-який зручний час і відмовився обговорювати війну. Як зазначив Зеленський, головне – це суть. Про що, а де і коли – це вже деталі. Мені здається, що все йде до того, що ця зустріч відбудеться. Я вже дав задачу керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку, щоб він з'єднувався з адміністрацією президента Путіна і вони знайшли порозуміння, знайшли терміни і місце чи місто, де ми можемо зустрітися. Я вважаю, що головна – це суть, про що, а де, коли – це вже деталі. Увага! Зникла людина. Оголошення про жертв насильницьких зникнень в окупованому Криму розклеїли активісти Кримсос в середмісті Києва. Це, кажуть, нагадування українцям про злочини окупантів на півострові. На листівках світлини та відомості про зниклих безвісти кримських татар та українців. Такими за час окупації стали 44 людини. 23 з них були викрадені і згодом знайдені живими. 6 – мертвими. Але про долю 15 зниклих досі нічого не відомо. Серед них і член Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Він був викрадений людьми у формі окупаційного ДПС поблизу свого дому в Бахчисараї пізно ввечері 24 травня 2016 року. Буде написано, що зникла людина і прохання звернутися до посольства за уточненням інформації. Таким чином ми хочемо іще раз нагадати про те, що саме Російська Федерація, а відповідно і представники посольства, які знаходяться в Києві, вони відповідальні за розслідування випадків насильницьких зникнень, за пошук людей або навіть тіл людей, які були викрадені, та за, власне кажучи, притягнення до відповідальності тих осіб, які були пов'язані напряму із вчиненням даних злочинів.
обізвав кримських татар зрадниками. Черговий скандал в одній зі шкіл окупованого Криму. Учитель історії в Новопавлівській школі Красноперекопського району заявив кримським татарам, учням 10 класу, що їх пращури – зрадники. Це не перший подібний скандал. На початку квітня вчителька літератури зі школи в селі Дачне, що під Судаком, заявила учням 4 класу, що кримських татар депортували в 1944 році, оскільки вони, буцімто, були зрадниками. Тоді окупаційні можновладці ніяк не відреагували на витівку педагога. Зараз батьки учнів з Новопавлівки вимагають звільнення вчителя історії. Штрафу 25 тисяч рублів. Такого покарання вимагають окупаційні прокурори для фігуранта так званої справи про недонесення Айдера Кадирова. Його справу розглядає окупаційний Нижньогірський райсуд. Бранець, на думку ФСБ, листувався з Оміджоном Дададжоновим, буцімто бойовиком ІДІЛ, і не повідомив про це. Минулого місяця окупаційний совєтський райсуд визнав винним у цій справі кримського татарина Енвера Топчі і присудив штраф у 40 тисяч рублів. Адвокат Кадирова Ліля Гімеджі каже, що в переписці з буцімто Дададжоновим немає ні слова про ІДІЛ. В сегодняшних прениях государственный обвинитель, переиначив все факты, заявила о том, что моему подзащитному известно, достоверно было известно о том, что Дададжонов сообщил ему, что он находится в ИГИЛ. Но этого нет даже в переписке. Аккаунт Абубакр Ибн Ахмад в переписке с Олей Костюшкой говорит, что он Али. В переписке с Эмином Елиевым также говорит, что он в Киеве. В другом месте он говорит, что он в Турции. Третьему говорит, что он Али и так далее. У четвертого спрашивает, узнаешь ли ты этого террориста. То есть абсолютно пользователи этого аккаунта не позиционируют себя с теми фотографиями, которые он посылал всем коммуникантам. 31 серпня минулого року окупаційні силовики після ранкових обшуків в Судаку, Совєтському та Нижньогірському районах затримали 4 кримських татар – Айдера Аблякімова, Ридвана Умєрова, Айдера Кадирова та Енвера Топчі. Їм закидають буцімто неповідомлення про злочин. Вони у 2015 році в соціальній мережі ВКонтакті нібито листувалися з Оміджоном Дададжоновим, який, на думку ФСБ, брав участь в діяльності ІДІЛ. Одиночний заплив за деокупацію Криму. Кримський плавець Олег Софяник, вимушений покинути півострів через переслідування окупантів, перетнув Одеську затоку. В 13-градусній воді подолав 15 кілометрів від пляжу Отрада до пляжу Занзібар. Дисидент також розповів про плани на яхті дістатися до окупованого Криму з гуманітарною місією. В ближайшее время я и мой товарищ, диссидент из России, который бежал из России в Украину, собираемся совершить правозащитный такой вояж с потерей свободы на территорию оккупированного Крыма. Хотим доставить на яхте продукты, медикаменты для крымских политзаключенных. Ну и такая у нас будет правозащитная миссия в оккупированный Крым. Окупанти гатили з артилерії вздовж всієї лінії Східного фронту. З заборонених мінометів 82-го та 120-го калібру били по українським позиціям біля Широкиного, Південного, Катеринівки, Троїцького, Новозванівки та Новгородського. Також неподалік Пісків та Луганського відкривали вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Крім того, з артилерії накрили цивільні будівлі Водяного. Обійшлося без втрат в лавах Об'єднаних сил. Представників ОБСЄ було повідомлено через українську сторону СКК про дії збройних формувань Російської Федерації. Станом на 7 годину ранку 26 квітня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військовослужбовці надалі контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил та дотримуються режиму припинення вогню. Здрасте. Да, могу я проехать? Проехать мне нужно. Куда вам именно? Ну, по стране, по России еду. Да? Да. Блогер? А почему перекрыто? Ну, вы сказали перекрыть. Кто сказал? Это проезжая часть, ребят. Да? Ну да, вы не знаете?
Простим смертним тепер зась. Невідомі чоловіки на чорному позашляховику перекрили дорогу до Воронцовського палацу в Алупці. Один з парубків запитує водіїв, куди вони прямують, навіщо, і пояснює, що просто виконує наказ, але чий не уточнює. Вот так вот поставили такой джип с какими-то ребятами чеченской или дагестанской национальности явно, и которым дали указание не пропускать сюда машины. Машины обычной челяди, вот вроде меня. То есть проехать к Воронцовскому дворцу, к знаменитому, теперь с восточной стороны запрещают вот такие вот ребята. Тих, хто працює по той бік імпровізованого блокпосту, пропускають тільки пішки. Місцеві ж очікують чергову масштабну забудову, бо екскаватори, вантажівки та інша будівельна техніка тут вільно пересуваються. А ті, хто роками тут працює, чують тільки погрози від прибульців. А нас на работу не пускали утром, даже на рабочие места не пускали. Орали, особенно этот в молодой одежде, орал, что нам словами, что приезжает сюда первого Путин, и у них горит стройка, им по барабану. Смотровую забрали, дорогу забирают, люди ходят пешком уже второй день. Второй день люди идут пешком на работу. Что это такое? Людям говорят, ноги переломаем, шеи подкручиваем. Что это за разговоры такие? Что тут за самоуправство? Кому не лень перекрывать дорогу? 3 километра люди во дворец идут пешком. Нету ни милиции, ничего нету. Плевать все хотели. Пускай борется кто-нибудь, Путин приедет поборется за нас, а? Згодом чорний «Мерседес» змінила «Лада» з чеченськими номерами. Але про те, що дорога до Воронцовського палацу вже кілька днів перекрита невідомими молодиками, окупаційним поліціянтам буцімто нічого не відомо. Наряд висилати не поспішають, лише просять фільмувати автівки. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір етіп башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әлифбесini Türkiye devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlanıp, Moskvada Butyrka hapisxanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere qaramanlıqni 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa qaraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke qarşı isyan etip o'zini yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureshine kirishdi ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kuresh meydanı açıktır. Toxta deyler bana. Dur, aşıkma o kadar. Bir olacakның öz zamanı, vakti var.
Дейлер сабыр еткен мұтлақ мұрадыны тапар. Санки менің сабыр етмеге вақытым бар. Күнде гүлде саниелер сайлы екенде, бабасыз оскен балалар көз яш төккенде, топрағым душмандан жефа чеккенде, дейлер ки, кечер бұл, құлақ асма о қадар. Санки менің башқа бір ватаным бар. Айды ғурбетте ирыштым дүния малына. Доланасың енді етрафта, саллана. Қайтмаға доғмыш бір евің олмаса, шу дүнияны фетик еткенсің. Не файда? Біздене сабыр етмеге вақыт. Не де башқа ватан бар. Сусмаға девам еткенже, бұл зұлым бізні де ютар. Беклемеді құш аваны, тазе мефтаны мезар. Бізім шу истикляльна беклегеніміз қадар. Селям алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасыны серетесін. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам ве невбеттекке 35-40 девамында Қырым ве Қырым этрафында юзберген сонки хаберлеріні музакере етежекміз. Сіз де бізім яйынымызға қошыла білесіңіз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасын тақзим ете 073 419 4158. Вайбер бастасыйлы студиямызға телефон шмаға имкеніңіз бар. Еді скайп адресімізді де қолана білесіңіз. Мен ісе бүгін юзберген энмирақлы ве сон хаберлердің музакерелеріне кечем, да кечкен жума күні біз бұл меселені көтерген едік девамын да кетірмек ләзімдір деп тұшынем. Бүгін Бірлескен Миллетлерінің 20-ші сессиясы черчевесінде тамыр халқылар иле бағлы Қырым Татар ресурс меркезі де дайыл олған сайт-ивент өткерілді ве анда бұндан да евел біз илан еткеніміз кебі Қырым Татар Милли Межлис темсилчилерimiz, хусусан Ескендір Ағабариев де чығышта бұлынды менің білгенім көре, бұлынды ма айтты ма келіңіз оның өзінден огренейік, о бізле жанлы бағдашымды. Ескендір Аға, селям алейкум. Алейкум селям. Ақшам шефлеріңіз қайырлы болсын. Жұмлемізге, Ескендір Аға, сіз енді чығышта бұлынмаға етіштірдіңіз ма, тариф етіңіз, біздерге не ақты тариф етіңіз? Бақыңыз, он с 19 по 30 апреля проводится, как вы сказали, 20-я сессия постоянного форума ООН по правам коренных народов, по вопросам коренных народов. Это ежегодное мероприятие, за исключением того, что в прошлом году не было из-за коронавируса. В этом году это проводится в формате онлайн. На данном мероприятии активно принимают участие от Украины, я бы сказал бы так. Уже выступала первый заместитель министра Украины имени Джапар, которая выступала в теме после доклада и выступления и коммуникации со спецдокладчиком ООН по вопросам коренных народов. Уже выступал Рифат Ага Чубаров, он выступал в теме, связанной с представительными институтами. Далее выступала Людмила Коротких, она выступала в контексте 16-й цели. Кстати, сам форум, он посвящен 16-й цели, это связано с 16-й целью устойчивого развития, потому что в целях устойчивого развития, которое было принято еще конференцией ООН,
И, соответственно, в рамках этого сейчас прорабатываются и начинается в 2022 году десятилетие по активных действий по реализации целей устойчивого развития. И, кстати, вопрос с десятилетием развития коренных языков, в том числе он связан с этими процессами. Кроме того, планируется завтра мое выступление в контексте мандата. И мандат охватывает 6 сфер основных, а также выступление Заремы Бариевой, которая будет говорить о вопросах языка, вопросах стратегического подхода в реализации и развитии коренных языков коренных народов. Кроме того, в рамках постоянного форума Узулды Галипа бағымыз Ескендер Бейнин да бір келе бағланмаға тырышыр. Ескендер аға, девам ете білеміз. Да. В рамках постоянного форума можно проводить... Эштеміз, бұйырыңыз. В рамках постоянного форума можно проводить параллельные мероприятия или сайд-ивенты, куда приглашаются, соответственно, эксперты, представители коренных народов, а также миссии различных государств. И сегодня мы совместно, Межлис крымско-татарского народа, Крымско-татарский ресурсный центр и постоянная миссия Украины в Организации Объединенных Наций провели сайд-ивент на тему угрозы устойчивому развитию коренных народов в условиях межгосударственных конфликтов на примере оккупированного Россией Крыма. И вот в рамках данного сайд-ивента, во-первых, приняли там участие представители различных миссий, в частности, Польши, Турции, Латвии, США и другие. Кроме того, приняли участие представители различных коренных народов и экспертных организаций. Но я, конечно, очень благодарен, что отозвались и представители коренных народов Америки, Латинской Америки, Северной Америки, а также Азии. И они в своем выступлении также дали посыл, что они солидарны с крымско-татарским народом. Ну и, конечно же, мы со своей стороны попытались проинформировать по 4 основным вопросам. Первый — это ситуация с правами человека в оккупированном Россией Крыму, как угроза достижения 16-й цели в области устойчивого развития. На эту тему выступал я и демонстрировал непосредственно презентацию, графики, диаграммы именно с нарушением прав человека. Запрет представительного органа Межлиса крымско-татарского народа как прямая угроза выживанию, сохранению достоинства развития коренного крымско-татарского народа в условиях временной оккупации. Выступал Рифат Ага. Далее по экологическим и гуманитарным вопросам выступал Мамутов Сулейман. Ну и по правовой оценке здесь оккупационной администрации Российской Федерации по достижению целей выступал кандидат юридических наук, международник Алексей Плотников. Мы также продемонстрировали часть фильма «Крым. Обезвоживание» для того, чтобы продемонстрировать, как на самом деле нерационально используется питьевая вода в Крыму оккупационными властями. Ну и со своей стороны также выступил лидер крымско-татарского народа Мустафа Хаджигилев в конце, когда подвел итоги. Выступили представители миссии Латвии, Польши, Турецкой Республики. Ну и, конечно же, вначале выступили и замминистра иностранных дел Украины имени Ханум и непосредственно, я извиняюсь, кто беспокоит из Литвы, но я думаю, мы потом сможем пообщаться. А также выступил постоянный полномочный представитель Украины в ООН господин Стив.
Ескендір шуну сұрамаға істейм, қатенде біріншіден япқан фаалиетіңіз ішлеріңіз үшін çok teşekkür etemiz. Çok қатенде мұйым ішлер япас. Шуну да сұрамаға істейм, Бірлешкен Миллетлер ақында. Бірлешкен Миллетлер 2-ші жан женки екінленген sonra dünyada barışık ve tehlikesizlik temin etmek için kurulgan bir teşkilattır. Fakat bu teşkilatның Xavfsızlık Şurasında Rusiya ozu бар ve siz aytıp geçken işte Tamır halklarının aklarını bozgan memleket bu Xavfsızlık Şurasında bulunmağa devam etti. Aslında bunun bir şey yapmak imkanları var mı? Bu mesela Rusya'nı bu savbezden çıkartmak mekanizmaları şimdi koz o günde buluna mı ve Birleşken Milletler'in bu yönelişte semerliğine nasıl kıymet kesiyorsunuz? Ну, на самом деле, конечно же, мы часто слышим, в том числе и в первую очередь от наших соотечественников, что а вот что толку, что постоянно вы там ездите, выступаете на различных площадках, говорите о ситуации. А ООН, по сути дела, ну, как бы сегодня организация, которая, по сути дела, ну, к резолюциям ООН Российской Федерации не прислушивается и, соответственно, не выполняет. На самом деле это не все так просто. И мы как-то с вами в эфире, помните, рассуждали о том, что, если помните, до Второй мировой войны была Лига наций, и в истории наций была ситуация, когда полностью среди наций включали Советский Союз за его агрессию в отношении стран, скажем, Восточной и Северо-Восточной Европы. И, соответственно, это не спасло, и в итоге мы стали свидетелями того исторических событий, когда мир пришел ко Второй мировой войне. После Второй мировой войны, конечно же, все равно человечеству нужно было садиться за стол переговоров и договариваться. И на самом деле Организация Объединенных Наций в том формате, который мы имеем, это в первую очередь договоренность западного мира и Советского Союза правопреемником, или даже правильно будет продолжателем, который является Российской Федерацией, как раз таки и договорились. И тогда произошел и, скажем, передел, тогда произошли определения определенных границ, новых государств и так далее. И на протяжении всего этого времени, конечно же, всегда возникали определенные проблемы, и в том числе скажем, обсуждения на уровне Совета Безопасности. И если помните, мы с вами тогда общались, я говорил о том, что сегодня ООН не может разрешить вот таких ряд серьезных проблем, и мы находимся в той стадии, когда той стадии переходного периода, когда нужна будет серьезная перезагрузка ООН и создание, может быть, новой какой-то структуры или усиления ООН. Другой вопрос, насколько и как это может получиться, и сейчас действительно очень сложное время и сложная ситуация. При всем том, ООН все-таки остается достаточно сложной такой системой, потому что в рамках ООН есть ряд организаций, в том числе постоянный форум ООН по вопросам коренных народов, есть и Совет Безопасности ООН, есть и ЭКОСОК и так далее. Но когда мы говорим о Совете Безопасности, мы же понимаем, что постоянными членами Совета Безопасности являются ядерные державы в первую очередь. И, конечно же, Российская Федерация. И поэтому, так прописано в уставе ООН, что сегодня Российская Федерация является постоянным членом, и, соответственно, конечно же, она блокирует многие те решения, которые связаны с глобальными проблемами. Если помните, ситуация в Мьянме, ситуация в том числе и в Китае с уйгурскими нашими братским народом, которые подвергаются геноциду, и так далее, в том числе и в отношении Крыма. Поэтому здесь, опять же, мы все-таки на протяжении всех этих времен, во всяком случае, с начала оккупации, хотя бы добиваемся того, что большая часть стран поддерживает Украину, и таким образом ежегодно, если мы возьмем последние 3 года, уже Генеральная Ассамблея ООН принимает по 2 резолюции. Одна по милитаризации и одна по нарушению прав человека. Кроме того, сейчас активно в том числе ведется работа, это очень актуальный вопрос, связанный с климатом и экологией. И, конечно же, в перспективе планируется, что вопросы экологии и экоцида, я бы даже сказал, в Крыму будут включены либо в одну из данных резолюций, либо, может быть, они отдельно будут выноситься.
Поэтому мы в том числе и в рамках нашего сайдвека мы и показали, и дали основные посылы тем процессам экоцида, которые совершает оккупационная власть. И на самом деле, особенно в контексте коренных народов, это более понятно. Потому что если 17 целей развития, устойчивого развития, о которых мы говорили, из 17 целей, а это очень важный, скажем, стратегический документ для всего мира, потому что до 30-го года планируется разрешить очень много вопросов, а вот как раз-таки Россия, член Совета Безопасности ООН, и нарушает данные вопросы, нарушает данные процессы. И нам, конечно, очень важно давать посылы уже сегодня, чтобы мир понимал через собственные проблемы трансплантации. Ескендір Аведа бір суалым бар, мен білем сізні енді йолламақ керек. 30 дақаға қадар мен жерде бір қача 2 дақамыз бар. Шуны сұрамаға істейм. Рустем Бейумеровден бойле бір хабер бүгін келді. 18 майысқа Қырым платформасы деп адландырылған қанун лейхалары азырлай екенлер ве 18 майыстан 23 августқа қадар бұл қанун лейхаларының парламентке кірсетіп ве ой берілмесі үшін фаалиет алып барылacak екен. Сіздің хаберіңіз бар ма? Насыл қанун лейхалары ақында сөз кете? Siz soraysanız bu Tamır halkı, Ukrayna Tamır halkında мен білмеймін. Рустем Бейумеровден бөле хабер бүгін келді. Қырым платформасы қанун лейхалары деген бөле бір лейхаларын кірсетecek екенлер. Onun için sorayım, бұл қанун лейхаларына не кіре, білесіз ме? Да, когда мы говорим о Крымской платформе, это многоуровневый процесс, уровневый. А первое, сам саммит Крымской платформы планируется в августе месяце, и он будет в 20-х числах. Это связано в том числе с 30-м годовщиной независимости Украины. И, конечно же, там будут принимать участие, и над этим идет активная работа Министерства иностранных дел, чтобы принимали на самом высоком уровне уровень президентов, министров иностранных дел, премьер-министров. Далее другой уровень — это уровень межпарламентский. Вот как раз-таки активную работу в этом ведет Рустем. И, конечно же, когда речь идет о межпарламентском, то, конечно же, и я когда принимал участие на слушаниях парламентских, комитетских слушаниях, вернее, я в том числе выступал на ту тему, что необходимо, чтобы парламент Украины, когда мы говорим о платформе, принимал пакет деоккупационных законов. И туда входит в том числе и в первую очередь закон о коренных народах. Потому что не урегулировав этот вопрос до конца, не продемонстрировав всему миру и украинским гражданам, что у нас есть правовое поле, и коренной народ, который имеет право на самоопределение, он, соответственно, защищен законом Украины. Поэтому этот процесс важен. И я, на самом деле, слышал о том, что действительно стоит задача, в том числе и в правительстве, в частности, когда мы говорим и о Министерстве по реинтеграции временно оккупированных территорий, что будет разрабатываться, вернее, в 18 мая, хотят все-таки постараться принять или инициировать принятие закона о коренных народах. Ескендір аға, я знаю, что вы были всегда приверженцем того, чтобы сначала приняли закон о коренных народах и уже на основе этого закона продвигали другие. Если примут закон о коренных народах, как это изменит ситуацию в Крыму и как это в целом повлияет на деоккупацию полуострова? Буквально 1,5 минутки. Но в первую очередь, когда мы говорим о законе о коренных народах, то, соответственно, даем посыл нашим соотечественникам, что в Украине этот вопрос урегулирован. А во-вторых, этот закон дает следующий посыл. Как минимум 15 законодательных актов Украины нужно внести изменения, начиная от налогового кодекса, заканчивая бюджетом. И таким образом будут вноситься изменения и, соответственно, урегулироваться этот вопрос. Ну и следующее, конечно же, во многих законах Украины будут предусмотрены механизмы защиты прав коренного конституционного народа крымов-татаров. И, соответственно, конечно же, будет особое внимание в отношении наших граждан, проживающих на оккупированной территории, для их развития, для их сохранения, несмотря на то, что Украина не может контролировать эту территорию, но будут создаваться специальные программы.
Çok sağ olun Eskender ağa. Biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için Eskender ağa men bilgenime göre aşıqa o sebepten onu yollamak mecburiyetindemiz. Kırım Tatar Milli Meclis azası ve Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yol başçısı biz ile canlı bağda eddi. Studiyamızga şimdi canlı bağının nevbetteki musafirimiz koşula Elmiyağa Umerov, Kırım Tatar Milli Meclis reisinin muavini. Elmiyağa selamun aleyküm, nasılsınız? Aleyküm selam. Elmiyağa, mına şimdi Eskender ağanın laf etip durduk da sizin fikirleriniz ne öğrenmege isteyim. Alıngan sonki malumatlarga göre bu vaqta benim studiyamda Gayana Hanım da aytıp geçti ve bugün böyle haber peyda oldu. Rostem Bey Umerov'nun aytkanına göre 18 Mayıs'a böyle Kırım platforması dep adlandırılgan kanun leyhalarının kirsetilmesi planlaştırıla. Hakikaten de mi söz Tamır Halklar kanunları hakkında kete ve 18 Mayıs günü biz belki de böyle bir güzel haberden karşılaşabiliriz. Bu ihtimal var mı? Onu vakit gösterir. Çok vakit kalmadı 18 Mayıs'a. Hazırlasalar. Aslında Ukrayna birkaç adım yapmasa platforma çalışkanı da faydasız olur. Ukrayna borçlu birkaç tane kanun leyhalarını kanun etmeye, kabul etmeye. Misal için şimdi İskender aytıp geçti, zakona karinlik. Onu kabul etmek gerek, zakona statusu kabul etmek gerek. Ve anayasaga, konstitusiyaga değiştirmeler көрсетme. Kırım'ın statusunu değiştirme. Deokupasyon beklemeyi. Çünkü bekleyeceğimiz dese Ukrayna'nın adımları azlaşa. Yapacak pek ciddi bir adımların yapmasa başka hareketlere faydasız olacak. Yani eğer misal olarak Kırım platformasının samiti Avgust ayında 23. gün 23. sanda ötkürülmesi beklenili. Yani misal olarak eğer bu kanun leyhaları bazı birleri kabul edilse demek bu platformaga endi eli boş gelmiyor Ukrayna devleti ve biz bunu yaptık dep argumentler getirebilir, doğru mu anlayayım? Yani sizin fikir ketişatınızda. Ya men şunu anlamağa isteyim. Siz ayttınız Tamır Halklar ve Kırım Tatar halkının statusu ile bağlı kanun leyhaları tarif ettiniz buna bizge vatandaşlarımızga anlasınlar dep. Bu iki ayrı kanun leyhası benim anlağanıma göre olar bir-birinden nenen farklanay, ne farkları nedir? Ne için iki böyle kanun leyhası, onların içeriliği nedir? Asıl içeriliği açık demiştirip onların mülkünü bir kanundan da geçirmeye. O balaban problema dugur. Ama niçin ayırdı Berli Butkeviç rehberliğinde çalışkan büyük iş komisyası ile leyhalar hazırladı. Ama birleştirsen, ben birleşsem o da çalışar edi. Kanunu kabul etmek borçlu Ukrayna. Nasıl şekilde ürey bergen vaktlerinde müzakere edip taparlar motivasyasını da ve ne yazılacağını da neden dolduracaklar o kanunların. Ama zakona karinlik ayırdı olğanı bilirsin ne için? Çünkü Kırım'da Kırım Tatarlarından başka daha iki tane küçükene halk var. Kırımçaklar ve Karayimler. Bunların sayıları pek az. Devletçilikке ben belesem pretendavat etip olamayırlar. Ama onların kanun boyunca hakları olmak borçlu. Ama Kırım Tatar halkının statüsü hakkında kanun gösterecek Kırım Tatarlarını devletçiliğe olmağa hakkı kullanmak
Украинада. Я Эльмяға шуны сұрайжам. Бұл қанун лейхалары өзерінде Конституцион комиссия, яна яса комиссиясы әнді чалышты ве өзінің хулясасыны чықарған еді, доғыры ма? Яни оз дөнемінде. Яни бұл қанун лейхалары әнді аздыр весиқа олар бар ма? Асында сіз оларны оқыдыңыз мы, таныш олдыңыз мы? Gerçek айтсам мен олардың nasıl çalışmalar yaptığını öyle terin öğrenmedim. Çünkü ben de vakit Kiev'de değildim. Bilem. Başka şeylerle uğraşaydım. Ama hazır olğanı İşgalcilerin басқалары нені uğraşaydınız o vaxt? Yani sizge karşı yapılған faaliyetlerin. evet, var. Ve мен sandım ki siz de cevabınızı, fıkrınızı devam edeceksiniz. Sözünüzden böldüm. Delmeye yaxşı. Ya bu kanun leyhaları misal olarak alacak olsak tamır halklar ve status ile bağlı leyhalar inşallah kabul edilse. Bu leyhalar esasında yani biz ne kazanamız, ne bere bu kanun leyhaları bu Kırım'ın ve Kırım'da bulunan vatandaşlarımızga ne bere Kırım'ın umumi vaziyetini nasıl dönüştürecek ve işgalge nasıl bir hissesi olacak işgalden kurtulmasına. Evet, işgalcilerin elinde olğanı vakitte bu Kırım'da yaşayan vatandaşlarımıza elbette bir değiştirmeler körsetmez yaşayışlarına. Ama ular görürler, biz de görüyoruz. Ukrayna bizim meselemizin çözmeyi isteyenini. Son platformanın sesiyası olacak vakitte Ukrayna'da aytabilir. Biz gerçekten isteyimiz Kırım Tatarlarının hukuklarını tüklemeye ve sosyal ya da ekonomik meselelerden başka hazırımız bakmağa siyasi meselelerinde. Kırım'ın statusundan Kırım Tatar devletçiliğine bağlı status yapkanımız onu gösteri demeye hakları olacak. Ama Ukrayna tarafından bu adımlar yapılmasa boş kolunun gelsene evet başka devletler Ukrayna yapacak işin yapamazlar. Şüphesiz. Ya Ukrayna parlamentosu mına sizin fıkrınızca yeterince oy verebilir mi, destek edebilir mi? Çünkü biz sizinle birkaç kereler aslında bu meselelerini yayınlarımızda birkaç kere değil de birçok sefer müzakere etken edik ve artık monobolşinstvoda da milletvekillerinin başka çeşit türlü gruplarga bölüngenini ne yazık ki görmektemiz. Yani böyle monobolşinstvo birlik olarak ne yazık ki bugün endi yoktur. Gruplarga ve böyle tesir gruppalarına bölündü dep aytmağa mümkün. Nasıl düşünüyorsunuz? Parlamentoda oy alma ihtimalimiz çok mu? Şükürler olsun. Bugünkü günde daha reylerin toplamağa imkan var. Ben bilesem bu mesele eli mesele olmak gerek. Müzakere edilgen vakitte bütün başka problemalardan üstte durmak. Açık çetleşme gerekler bütün deputatlar ve kaysi fraksiyaga kirgenlere ne bakmadan reylerini verirler. Tek bir OPZJ'nin reylerini biz beklemeyini soramayacağımız. Kalanlarından hepsinden beklemeyiz. Umut etemiz ki hakikaten de kabul edilir çünkü biz bunu onlarca yıldan beri bekleyemiz. Benim anlağanıma göre şimdilik daha böyle sevinmek gerekmey. Yaşap görermiz kabul edilir mi dep ama endi bu meselelerden böyle ciddi seviyelerde laf edilmesi başlanması bu hakikaten böyle umut bağışlay dep düşünem değil mi? Предварительные adımlar. Bahar görermiz inşallah olur da şunu soramağa isteyim bilmeğe eğer ki hakikatinde olsa eğer ki hakikatinde kabul edilse bu kanun leyhalarının esasında anayasaga değişmeler kirsetilmesi meselesini koytermek gerek mi ve sizce bu uç aytkanımız hep aytıp geçkenimiz uç kanun leyhasını
bir-birinden ayırıp ayrıca kabul etmek doğru bir adım mı? Evet, o en gerekli ve doğru adım. Bunu tekrarlap aytarım. Ukrayna onu kabul etmesi demek bizim problemalarımızı, bizim meselemizni gerçekten çözmeye istekleri yok. Demek ki bundan Anlatabildim. İyi anladım. Demek ki bundan sonra endi anayasaga değişmelerinin kirsetilebileceğini de böyle umutlar beslemek mümkün. Doğru mu? Umut ne yaşayımız? Ne yazık ki bana men umut ne yazık ki aslında umut var olğanı için bugün ayakta turamız dep aytmaga mümkün. Çünkü ne yazık ki 30 yıldan beri bu umutlarını besleymiz ama şimdi böyle bir adımlarının ciddi seviyelerde atılması başlanması bu hakikaten güzel böyle bir signallardan biri dep aytmaga mümkün. Ilmi ağa sizden daha birkaç meseleni laf etmege isteyim. Siz de belki eşitkendirsiniz bu rahatlık günleri. Sergey Kunitsin, Andrei Yermak'nın mesliyatçısı Kırım'a suv berilmesi ile bağlı çok böyle şubeli ve meraklı fikirlerde, çıkışlarda bulundu. Ben birlikte şimdi onun sitatasını dinlemeye teklif ettim ve sizin bu mesele etrafında fikirlerinizi de öğrenmek isterim. Не видеть этого всего нельзя. Если мы хотим вернуть Крым, то мы хотим вернуть убитую пустыню, в которую потом нужны десятки миллиардов. Они предлагали: мы возьмем в аренду у вас, мы отремонтируем, восстановим все насосные станции, покупать по мировым ценам будем и половину прибыли отдавать. И еще какие вы хотите обсудить вопросы: Твелы, Донбасс и так далее. Разве это не Джокер? Самое главное, мы должны заставить Путина, Украина, проси воду. Для него это унизительно. Yani suv meselesini böyle alışverişke getirdi Kunitsin ve eğer misal olarak Putin çıkışta bulunup böyle bu onu hakaretlev dep adlandırdı. Çıkışta bulunup Ukrayna'dan suv istese biz bunu Joker olarak kullanıp çeşit türlü diğer şeylerini alabilemiz Putin'den suv karşılığında. Böyle pozisyaya ne dersiz İlmi ağa? Nasıl buna reaksiya göstermeli? Böyle pozisyaya reaksiya Prezidentten olmak borçlu. Eli danışmanlarını ya da yardımcılarını işten boşaltmak borçlu. Eli adamlar prezident ofisinde çalışsalar demek prezidentin masasına eli teklifler gelecek her gün. Eli tekliflerden kullansa gerçekten de Rusya'ya pazarlık etmeye. Rusya şimdi iki tane oyuncak hırsızladı. Bir tanesi Kırım, bir tanesi Donbass'ın bir kısmı. Ve şimdi pazarlık etti. Bunu kaytaracağım, bunu tilmeyeceğim, buna böyle şekilde, bunu böyle usullarla deyip ağzını pek doğru tutmayın. Ve Kunitsin aytkan pazarlık gelişmemek gerek. Bizim reaksiyamız değil de prezidentin reaksiyasını duymak borçluyuz birkaç günün içinde. Buna aslında Kunitsin meselesini alacak olsak bu ilk defa böyle bir şubeli çıkışlarda bulunmayı ki bu insan. Bundan evvel aklınızda olsa ATR telekanalının stüdyasında bu sizin yukarıda aytıp müzakere etip geçkenimiz kanun leyhaları hakkında da çeşit türlü şubeli böyle sözleri, cümleleri olgan. Şimdi bu suv meselesi etrafında böyle bir adımları olgan. Sizin fikrinizce bu nedir? Bu siz onu zaten çoktan tanıysınız da Kırım'dan tanıysınız. Bu insan her zaman böyle edimi ya da şahsen şimdi böyle değişikliklerini biz takip etemiz. Ben bilirsem insan doğuldan sonra değişmiyor. O vakitte değildi ama mecbur edip bizlerden işbirlik tutmağa, biz de ondan işbirlik tutmağa mecbur edip çünkü o 3 kere oldu Kırım'ın baş nazırı. Ve biz onunla elbet işbirlik tutaydı. O vakitte de böyle gerçek siyasi problemalarımız
bir tanesi bir vakitte çözülmedi ve men bilsem bu insan gibi yılbaşçılar olganı için Kırım'dan her vakit Kiev'e keliyede kıyış malumatlar, yalan malumatlar. Bunun için her vakit 14 senesine kadar 28 yıl devamında Kırım Tatarlar destabiliziruющий faktör gibi bakılaydılar Kiev'ten. Separatistler Ruslar değil de Kırım Tatarlar bakılaydı. Ve KGB tarafından, harbi kısımlar tarafından çeyalar yapılganda her vakit protivnik Kırım Tatarları bakılaydılar. Bu şimdi külgü gösteri bu sözler. Ama gerçekten ciddi bir problemaydı. Ve Ali bugün o fikrini değiştirmeyin. Aslında bu su meselesi etrafında sonki vakitlara biz böyle zaman zaman bu gibi çıkışlarını eşitemiz. Hatta Ukrayna baş naziri Шмыгаль bu hafta tribunadan çıkışta bulunganı aytkan edi. Az sonra Слуга народу firqasından bazı böyle bir şüpheli fikirler milletvekillerinin nutkundan eşitilgen edi. Şimdi bu mesliyatçı Kunitsin'in aytkanı. Hakikaten sizin fikrinizce su meselesi alış-veriş elementi olabilir mi Rusya ve Ukrayna arasındaki olsa ne yapabileceğiz bunun? Kırım işgalcilerin elinde olan vakitte hiçbir türlü alış-verişler yapılmamak borçlu. Tek sunen değil de başka otrasillerde de. Ama işgal bitken son, Kırım serbest olgan son ve Kırım'da Kırım Tatarların devletçiliği tüklengen son, evet Kırım Ukrayna'nın öz bağlarını başka türlü tüzer. Gayrıdan tıklanacak elbette ki bu aslında Bu meselesi de Kırım işgalden boşatılmaganca çözülmez. Mına bilesiz siz de İlmi Ağa sonki vakitları Ukrayna etrafında Rus birlikleri, Rus harbi texnikası askerleri ve ilahri çoğlaşaydı ve böyle vaziyet kergin edi hakikatinde ve birçok hususan Ukrayna istihbaratının aytkanına göre işgal etilgen Kırım'da su ve vaziyetinin kritik olganı sebebinden Kherson bölgesi böyle bir tehlike aslında bulunabilir. Kırım'a su temini problemini çözmek için sizin fikrinizce aslında böyle ihtimal var edi mi? Böyle ihtimal saklanıla mı Şoygu'nun biz askerlerini endi çekemiz aytkanından sonra? Bilesizim, o pahalı ve büyük bir operasyon yaptı Putin. Ama o operasyonun neticesi nasıl varyant olsa da Putin galip çıkacak edi. Şimdi de öyle olacak kavuşa. O alıp geldi askerlerini, masraflarını çekip ve son ilan etti biz kaytamız diye. Ukrayna'dan korkanından değil o. Ben bilsem cenkten Rusya korkmayın. Rusya pazar tubunda kalacak sonuna. Ama şimdi vaktince Putin kichkene bir g'alaba dayan gösterecek. O böyle aytacak. Ben Ukrayna'nın sınırlarından o tarafa geçmedim. Bu büyükten büyük bir provokasyon. Putin bu provokasyonu teşkil etti. Ukraynalılar atsalar ya da bir türlü reaksiyaları olsa Rusya'nın tarafına bir tane snaryad düşse büyükten büyük bir skandal yapacak. Ama baka Kore'yi yapmadılar. Provokasyonun neticesine yarışmadılar.
провокацияға құлақ асмадылар. Усон илан етті, біз қайтамыз деп. Ученияларымыз бітті де, біз қайтамыз. Әне планлары шымдылық керчеклешмеді. Бұнен бераберлікте Зеленский білгенізге көре іште Путиннен көрішмеге планлаштыра. Бұлгун айтқанына көре Андрей Ермак хайынды талимат берген Путиннен көрішіп тешкіл etmesi için bundan evvel Zelenski Donbass'ta görüşmek teklif etken edi. Putin reddetti, dedi ki gel Moskva'da görüşeyik, iki taraflı ilişkiler münasebetini konuşmak istesen ki Zelenski aytkanına göre yok biz işte geliniz başka yerde görüşeyik ve ilahiri. Nasıl düşünüyorsunuz? Aslında Putin'e Zelenski'nin görüşüvü real mı ve manası var mı şimdi? Görüşü ben real dep aytam, korkam. Real olacak dep. Ama Zelenski görüşmese daha yaxşı olur edi. Çünkü Putin aytacak korktular da bakın Moskvaga keldiler menden görüşmege. Ama Zelenski'nin aytkanına göre Moskva'da ve Zelenski'nin etrafında olganlarga göre Moskva'da hiçbir görüşüşümde planlaştırılmay, belki başka bir bölgede olabilir. Putin teklifine göre Putin teklif etti. Donbass'ta görüşmeyeceğimiz, Moskva'ga gelin dep ayttı. Ondan son Zelenski ofisin rehberine vazife koydu aldına. Hazırlayınız o görüşürlerini dep. Son bir çıkışında aytdı, en esas ne hakkında laf edeceğimiz, ne yerde ve nasıl şekilde olacağı tekstiri olmaz. Demek, men anlaganyma göre bu Moskvaga barmaga da hazır. Bu balaban hata olacak onun tarafından. Bunu yapmamak borçlu. Bahar ko'rermiz, qatende vaziyetler ve bütün hadiseler çok böyle hızlı, çok çabuk şekilde şimdi gerçekleşiyor. Beraberlikte bakıp da müzakere edermiz ve sonki sualim Elmi Ağa yayınımızın yekunlenmezden evvel 18 Mayıs günü yakınlaşa son zamanlarda, son senelerde benim bilgenime görüyorsunuz bu teşkili işlerinin uğraşkan insanlar sırasında siz Milli Meclis azalarından 18 Mayıs'a endi bir planlar hazırlay Milli Meclis endi bir toplaşular oldu mu bunun ile bağlı birde bir haberler bunun bağlı var mı sizde? Gerçek aytsam ben sonki 2 hafta yok edim, tedavilenmeye gitken edim. Allah şifa versin. Ve bu işlerin içinde değilim. Evet, her yıldakıdayım 18 Mayıs'ta merasimler olmak borçlu. Ve o gününü, matem gününü, hatıra gününü hiçbir vakit göz aldığından vermemek gerek. Daha vakit var aslında bugün sadece 26 April 18 Mayıs'a kadar da birçok haberlerini öğrenirmiz sizden ve başkalarından. Çok sağ olunuz. İlmi Ağa bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için Kırım Tatar Milli Meclis Reisimizin muavini Milli Meclis azası İlmi Umerov studiyamızın musafiri etti. Saygılar arkadaşlar, men ise bu bölükni yekunlemek mecburiyetindeyim. Ne yazık ki artık yarın görüşürüz. Şimdi ise ATR telekanalının yayınını birkaç dakikadan zaman informasyon programması devam etti. Sonra bu studiyada sizlerine meslektaşım Ayder Mujdabayev Prime programmasında selamlayacak. Görüşkence.
Масағыр турам чатал yollarda. Құш тұтам деп бақаларны тұтқаным. Көзлерімні жойғаныммен тарлада. Женет суы беллеп, көз яш ютқаным. Чызма кебі баса мені бір қая. Юрегімні кімдір тепе соқақта. Аяқларым жам үстінде эптая. Дүл-дүл кібі турам епта сырықта. Тікі клебінің еплеріні кесмейіп, ертіларда. Сачақланды дудақлар, көкте ұчқан рухлар, қабыр ташлары, омызыма қона, еңлей аяқлар. Ерде ятқан юрегімні көтердім, юрексізге бағышладым үмітні. Тарла алып келді менің көзімні, көрдім көзі көрген соқыр миллетіні. Қабырташтан қопқан парчаны, уфатып мен сілдім ертық лебіме. Сырықта кемерді бірден жанланды, бегерлешті чықмыш ері қалбіме. Айды кеттік деген сеслер чалынды. Эйран олды дымма сағыр құлағым. Атеш яна берсін дүлдүл ялыны. Эйран олып, оксыз қалма топрағым. Президент України Володимир Зеленський доручив голові свого офісу Андрію Єрмаку організувати зустріч з Путіним. Все йде до того, що ця зустріч відбудеться, заявив Зеленський. Раніше він запропонував Путіну зустрітися на Донбасі, але той запросив президента України до Москви в будь-який зручний час і відмовився обговорювати війну. Як зазначив Зеленський, головне – це суть. Про що, а де і коли – це вже деталі. Мені здається, що все йде до того, що ця зустріч відбудеться. Я вже дав задачу керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку, щоб він з'єднувався з адміністрацією президента Путіна і вони знайшли порозуміння, знайшли терміни і місце чи місто, де ми можемо зустрітися. Я вважаю, що головна – це суть, про що, а де, коли – це вже деталі. Увага! Зникла людина. Оголошення про жертв насильницьких зникнень в окупованому Криму розклеїли активісти Кримсос в середмісті Києва. Це, кажуть, нагадування українцям про злочини окупантів на півострові. На листівках світлини та відомості про зниклих безвісти кримських татар та українців. Такими за час окупації стали 44 людини. 23 з них були викрадені і згодом знайдені живими. 6 – мертвими. Але про долю 15 зниклих досі нічого не відомо. Серед них і член Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Він був викрадений людьми у формі окупаційного ДПС поблизу свого дому в Бахчисараї пізно ввечері 24 травня 2016 року. Буде написано, що зникла людина і прохання звернутися до посольства за уточненням інформації. Таким чином ми хочемо іще раз нагадати про те, що саме Російська Федерація, а відповідно і представники посольства, які знаходяться в Києві, вони відповідальні за
розслідування випадків насильницьких зникнень, за пошук людей або навіть тіл людей, які були викрадені, та за, власне кажучи, притягнення до відповідальності тих осіб, які були пов'язані напряму із вчиненням даних злочинів. Обізвав кримських татар зрадниками. Черговий скандал в одній зі шкіл окупованого Криму. Учитель історії в Новопавлівській школі Красноперекопського району заявив кримським татарам, учням 10 класу, що їх пращури – зрадники. Це не перший подібний скандал. На початку квітня вчителька літератури зі школи в селі Дачне, що під Судаком, заявила учням 4 класу, що кримських татар депортували в 1944 році, оскільки вони, буцімто, були зрадниками. Тоді окупаційні можновладці ніяк не відреагували на витівку педагога. Зараз батьки учнів з Новопавлівки вимагають звільнення вчителя історії. Штрафу 25 тисяч рублів. Такого покарання вимагають окупаційні прокурори для фігуранта так званої справи про недонесення Айдера Кадирова. Його справу розглядає окупаційний Нижньогірський райсуд. Бранець, на думку ФСБ, листувався з Оміджоном Дададжоновим, буцімто бойовиком ІДІЛ, і не повідомив про це. Минулого місяця окупаційний совєтський райсуд визнав винним у цій справі кримського татарина Енвера Топчі і присудив штраф у 40 тисяч рублів. Адвокат Кадирова Ліля Гімеджі каже, що в переписці з буцімто Дададжоновим немає ні слова про ІДІЛ. В сегодняшних прениях государственный обвинитель, переиначив все факты, заявила о том, что моему подзащитному известно, достоверно было известно о том, что Дададжонов сообщил ему, что он находится в ИГИЛ. Но этого нет даже в переписке. Аккаунт Абубакр Ибн Ахмад в переписке с Олей Костюшкой говорит, что он Али. В переписке с Эмином Елиевым также говорит, что он в Киеве. В другом месте он говорит, что он в Турции. Третьему говорит, что он Али и так далее. У четвертого спрашивает, узнаешь ли ты этого террориста. То есть абсолютно пользователи этого аккаунта не позиционируют себя с теми фотографиями, которые он посылал всем коммуникантам. 31 серпня минулого року окупаційні силовики після ранкових обшуків в Судаку, Совєтському та Нижньогірському районах затримали 4 кримських татар – Айдера Аблякімова, Ридвана Умєрова, Айдера Кадирова та Енвера Топчі. Їм закидають буцімто неповідомлення про злочин. Вони у 2015 році в соціальній мережі ВКонтакті нібито листувалися з Оміджоном Дададжоновим, який, на думку ФСБ, брав участь в діяльності ІДІЛ. Записував розмови і співпрацював з окупаційним слідством. Бранці Залуштинської групи у так званій справі про тероризм впізнали таємного свідка окупантів. Про це на щомісячній зустрічі Кримської солідарності повідомила дружина Руслана Кентемірова Ельвіна Усіїнова. За її словами, це Енвер Халілов Залушти. Він вже був свідком у справі про тероризм Ялтинської групи. Бранці довго сумнівалися в його особі і не називали ім'я, поки він не виступив як свідок захисту. На данном допросе стало однозначно ясно, что это именно тот человек, который производил скрытые аудиозаписи. Этот человек уже выступал свидетелем обвинения в Ялтинском деле. Но затем он своим лицемерным поведением, искренним раскаянием втерся в доверие наших родных. И так как практически все политзаключенные, они очень искренние люди, да, они с этой же меркой подходят и к другим людям. И поэтому наши родные как бы искренне простили его и дальше продолжали обсуждать с ними вопросы поддержки политзаключенных. Одиночний заплив за деокупацію Криму. Кримський плавець Олег Софяник, вимушений покинути півострів через переслідування окупантів, перетнув Одеську затоку. В 13-градусній воді подолав 15 кілометрів від пляжу Отрада до пляжу Занзібар. Дисидент також розповів про плани на яхті дістатися до окупованого Криму з гуманітарною місією. В ближайшее время я и мой товарищ, диссидент из России, который бежал из России в Украину, собираемся совершить правозащитный такой вояж с флотилией свободы на территорию оккупированного Крыма. Хотим доставить на яхте
продукты, медикаменты для крымских политзаключенных. Ну и такая у нас будет правозащитная миссия в оккупированный Крым. Окупанти хатили з артилерії вздовж всієї лінії Східного фронту. З заборонених мінометів 82-го та 120-го калібру били по українським позиціям біля Широкиного, Південного, Катеринівки, Троїцького, Новозванівки та Новгородського. Також неподалік Пісків та Луганського відкривали вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Крім того, з артилерії накрили цивільні будівлі Водяного. Обійшлося без втрат в лавах Об'єднаних сил. Представники ОБСЄ було повідомлено через українську сторону СКК про дії збройних формувань Російської Федерації. Станом на 7 годину ранку 26 квітня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військовослужбовці надалі контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил та дотримуються режиму припинення вогню. Здрасте. Могу я проехать? Проехать мне нужно. Куда вам именно? Ну, по стране, по России еду. Да? Да. Блогер? А почему перекрыто? Ну, вы сказали перекрыть. Кто сказал? Это проезжая часть, ребят. Да? Ну да, вы не знаете? Простим смертним тепер зась. Невідомі чоловіки на чорному позашляховику перекрили дорогу до Воронцовського палацу в Алупці. Один з парубків запитує водіїв, куди вони прямують, навіщо, і пояснює, що просто виконує наказ, але чий не уточнює. Вот так вот поставили такой джип с какими-то ребятами чеченской или дагестанской национальности явно, и которым дали указание не пропускать сюда машины. Машины обычной челяди, вот вроде меня. То есть проехать к Воронцовскому дворцу, к знаменитому, теперь с восточной стороны запрещают вот такие вот ребята. Тих, хто працює по той бік імпровізованого блокпосту, пропускають тільки пішки. Місцеві ж очікують чергову масштабну забудову, бо екскаватори, вантажівки та інша будівельна техніка тут вільно пересуваються. А ті, хто роками тут працює, чують тільки погрози від прибульців. А нас на работу не пускали утром, даже на рабочие места не пускали. Орали, особенно этот в молодой одежде, орал, что нам словами, что приезжает сюда первого Путин, и у них горит стройка, им по барабану. Смотровую забрали, дорогу забирают, люди ходят пешком уже второй день. Второй день люди идут пешком на работу. Что это такое? Людям говорят, ноги переломаем, шеи подкручиваем. Что это за разговоры такие? Что тут за самоуправство? Кому не лень перекрывать дорогу? 3 километра люди во дворец идут пешком. Нету ни милиции, ничего нету. Плевать все хотели. Пускай борется кто-нибудь, Путин приедет поборется за нас, а? Згодом чорний «Мерседес» змінила «Лада» з чеченськими номерами. Але про те, що дорога до Воронцовського палацу вже кілька днів перекрита невідомими молодиками, окупаційним поліціянтам буцімто нічого не відомо. Наряд висилати не поспішають, лише просять фільмувати автівки. Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. И сегодня он будет не совсем обычный, потому что говорить мы будем исключительно практически про Беларусь. Так вот сложилось, что в последнее время интерес к белорусской теме упал в Украине значительно, да. Вроде как там все поутихло, и не в хорошую сторону поутихло. Вот. Но что может быть дальше, что происходит сейчас с белорусским оппозиционным движением, мы хотим узнать из первых уст от человека, который наиболее, скажем, близок, является политическим советником кандидатки на выборах президента, который Лукашенко себе присвоил победу, поэтому он в Украине называется самопровозглашенным президентом Беларуси. Да? А его соперницей была Светлана Тихановская, если русской транскрипции говорить. И наш сегодняшний гость скайпом из города Вены – это как раз политический советник, я повторю, Светланы Тихановской, Франок Вечорка. Он у нас на связи сейчас, я попрошу. Салям алейкум. Добрый день, доброго дня.
Как слышно? Хорошо? Так, я вас чую добре, сподіваюся, що мене чуєте теж добре. Ну, ви розмовляєте вільно українською мовою? Я можу спробувати українською, але якщо не буде вистачати слів, тоді перейду на російську чи білоруську. Насправді я білоруську мову добре розумію, як і всі українці, напевно. Ну, бо вона дуже схожа на українську, тобто перекладача не потрібно зовсім. Але я думаю, щоб багатьом було зрозуміло не тільки з нашої аудиторії, з вашей конкретно белорусской, но хотя, знаете, я думаю, что вот сейчас нас смотрят, и я хочу призвать людей, которые в соцсетях видят или где-то еще наш сигнал, а наш сигнал смотрит, там, не знаю, в Новой Зеландии бывает, с Бразилии звонят или откуда-то еще, не говорю про Украину, Европу, и белорусов много, у меня тоже во френдах везде. Если вы видите, то позовите к телеэкранам белорусов, которых вы знаете. Может быть, у них появится желание позвонить даже. Но если даже не появится, все равно у нас уникальная такая возможность, потому что редко украинские каналы уделяют столько времени белорусской теме и с такими гостями, которые в этой теме очень глубоко находятся. И это прямой эфир. Вот. Начну я с того, с чего начал, собственно. В каком состоянии сейчас находится борьба с Лукашенко и что сейчас предпринимает штаб Светланы Тихановской с вашим участием. Я думаю, что можно российскую мову говорить, так будет как бы универсально просто. Хорошо. Спасибо большое. На самом деле очень важно, что вы поднимаете белорусскую тему, потому что в Украине на самом деле есть и большое понимание вот этих процессов, которые произошли с белорусским обществом за последний год. Потому что 20 лет белорусское общество было в таком политическом анабиозе. Оно вот жило такой мыслью, бы не было войны, появлялись инициативы промоции белорусского языка, появились после Майдана на Украине, кстати. Были какие-то общественные кампании, были протесты в 2010 году. Но именно вот сейчас мы видим то, что вот называется пробуждением нации. И за последний год протесты, они видоизменялись. Если в августе прошлого года все выходили за свободные выборы, против фальсификации Лукашенко этих выборов, сейчас люди выходят за свое достоинство, они выходят за независимость, они выходят за права человека в широком смысле. Сейчас, например, в это воскресенье появилась акция. Белорусские порталы Тутбай, Онлайнер и Трибуна, они перешли на белорусский язык. И это все результат вот этого 9-месячного противостояния с режимом Лукашенко и национального пробуждения, которое мы пережили за последние 12 месяцев. Франок, вот практически. Я сейчас скажу вот как есть. У нас в Украине сначала, просто такая была эйфория, вот просто представить не можете, да? То есть вот эти августовские дни, просто все украинские блогеры, там, журналисты писали, у всех до сих пор там есть в истории аватарок, там, «Живе Беларусь», поддерживали протесты и так далее, и так далее, и так далее. Вот. И очень большие были надежды на то, что пойдет по украинскому сценарию, что люди начнут концентрироваться, занимать государственные здания и таким образом создавать комитеты какие-то и заменять эту власть на нормальную, да, на ту, которую вы хотите. Но когда ситуация пошла таким образом, что протесты стали такие, я просто в России долго жил, наверное, вы знаете, и они очень похожи на московские стали. То есть люди выходят, потом батарейка садится на айфоне, у вас, правда, дольше она садилась, но все равно люди потом идут домой, потом опять выходят, потом интервал недели, потом что-то еще, потом как-то вот так, да, и когда ты не берешь какую-то территорию, как-то так складывается, что в итоге инициативу перехватывает тот, кто может захватывать территории, тот, кто может их огораживать, тот, кто может применять силовые методы, да, и сейчас вот в Украине такое разочарование, как разочарование, никто не стал не любить белорусов, конечно, такого нет, безусловно, и все, безусловно, поддерживают все, то, что вот против Лукашенко и так далее, но есть некое непонимание, то есть протесты не за Европейский Союз, а тогда за что? Не протесты сошли во дворы и в интернет, а тогда как? Да, вот методология дальнейших действий вас, Тихановской, какая она?
Ну, я думаю, что не очень корректно сравнивать белорусские протесты с украинскими и тем более с московскими. И тоже я бы не сказал, что не было там европейских флагов. Бело-красно-белые флаги, которыми был заполнен весь Минск и все города, это и есть европейские флаги. Это есть возвращение к нашей истории, к наследию Великого княжества Литовского, Белорусской Народной Республики. И люди просто подсознательно эти флаги начали делать, шить, рисовать кто как. И в отличие от московских протестов, белорусы победили. В Москве все равно вот эти протестующие, которые смелые, несомненно, которые выходят против Путина, они рискуют тоже многим, но они все равно в меньшинстве. А в Беларуси выходит большинство, которое не хочет жить под иго диктатора. А чем отличается от Украины? Все-таки в Украине в 2014 году были и независимые телеканалы. Януковича никак нельзя сравнить с Лукашенко. Диктатура Лукашенко намного суровее за многие схожие диктатуры на постсоветском пространстве. Если бы мы применяли насилие, взяли оружие, будь какое, это бы все закончилось кровавым побоищем. Просто это не наш выход. Оно могло бы привести и к вводу российских войск, оно бы могло привести к тысячам жертв. Просто в нашем варианте вот эта дисциплина ненасильственного сопротивления, она помогает не только скинуть Лукашенко, но она помогает также трансформировать в общество в более современное, в более европейское, в более организованное. И это мы видим уже через 9 месяцев как результат вот этого мирного, но упорного протеста. Но все-таки я понял, что да, страны разные и условия разные. Тут я спорить не буду, все понятно. Да, если Россия это абсолютно бесперспективная на данный момент, все. В Украине все понятно в принципе. Значит, у вас вы какое-то время хотите взять, да, чтобы гражданское общество сформировать более четко. А вот на каких направлениях сейчас вы будете его формировать? Это направление, потому что вот ваша коллега Светлана Тихановская, она очень много колебалась по этому вопросу. Она говорила про то, что мы с Россией будем там дружить. Про Евросоюз особенно я ничего не слышал. Про Украину тоже почти ничего не слышал. И, в общем, это были такие настроения, что вот у нас братский есть вот русский народ, да. От русского народа, правда, ни ответа, ни привета я не слышал. Вот. Как бы я не слышал, я не знаю, может быть, это и было. Вот. Но есть ли какой-то общий вектор? Вот вы находитесь в Европе, как я понимаю, сейчас вопрос командировки в Вене. Так вы в Вильнюсе, правильно? Да, в Вильнюсе. Сейчас просто в ОБСЕ, как раз в здании ОБСЕ. Я был там, да, в этом здании. Вот, это значит, вы находитесь в Европе, да, и как-то все равно оппозиции белорусской надо определиться с вектором дальнейшего движения, да, нельзя зависнуть между временем, куда не идет Путин, а Путин идет вообще куда-то к сталинизму, да, и Европейским Союзом. Вот как вы для себя, как вы своим гражданам будете объяснять, к чему надо стремиться, собственно говоря? Просто думаю, что вот эта парадигма, да, что нужно двигаться там или на запад, или на восток, в нашем случае конкретного сегодняшнего дня, она немножко навязанная. То есть вы должны выбирать, или вы с цивилизованной Европой, или вы с матушкой Россией. Мы пробуем поменять это. Мы пробуем поменять парадигму между прошлым и будущим. Вот этим совком, тоталитарным сталинизмом, который навязывает Лукашенко, и современным государством, открытым и нейтральным, насколько можно быть нейтральным в современном мире. Мы также пробуем искать новые форматы. Вот, например, первые страны, куда поехала Светлана Тихановская, и которые приезжали в Вильнюс встретиться с ней, это северные страны. Возможно, нам стоит думать не только между Западом и Востоком, а между Севером и Югом. Нужно сформулировать также вот эту визию будущей Беларуси. Что это? Нам в школе говорили, что Беларусь — это мосток между Западом и Востоком. Но, возможно, это не мосток, не мостик, возможно, это место встреч, возможно, это центральная площадь. Вот мы сейчас как раз-таки нащупываем вот эту идентичность государственности для Беларуси. Она нащупывается, она проявляется в том числе во время этих протестов.
Почему про Россию мы говорим нейтрально? Потому что от России мы никуда не денемся. В Беларуси огромное количество людей, которые имеют своих родных, которые туда ездят, которые торгуют. Белорусская экономика абсолютно тотально зависима от российской. Это может и продолжаться в будущем. И поэтому здесь наша задача скорее на данном этапе не превращать вот этот мирный протест, восстание народа против авторитаризма, не превращать в геополитическую конкуренцию. Потому что как только это начинается, вот это соревнование между Западом и Востоком, Беларусь просто будет поглощена. И она просто в этих контекстах потеряется. Вот даже сейчас, вот мы в Вене, и как только начинаешь говорить про Беларусь, они говорят, а что Россия? И вот это немножко бесит. Потому что как только начинаешь говорить про Беларусь в контексте России, Беларусь как бы исчезает из этой дискуссии. А мы говорим, нет, подождите, мы говорим не про Россию, мы говорим про Беларусь. И мы хотим вот этот аксиому закрепить. Беларусь — это не Россия. Но смотрите, ну вот Украина, да, например, я слышал там, я просто не хочу сейчас даже цитаты из ваших интервью приводить, там пару видео видел, что вы и украинский путь критиковали немножко, там еще что-то. Вот даже не хочу это вспоминать, просто, а как вы видите выход из империи? Вот Путин не хочет отпускать ни Украину, ни Беларусь. Вот он Украину потерял, да, он же признал Януковича президентом, правильно? А после тех, ну, он до сих пор его, ну, понятно, да, де-факто не так уже, но он его признал президентом и был с ним до конца. Точно так же, когда говорили, что Лукашенко, он не может там на кого-то разменять, но просто когда Путин кого-то признает, он уже ни на кого не разменивает. Да? Вот фюрер так устроен для своего народа, что он не может ошибаться. Он полубог такой, да, кумир миллионов. Да? И вот когда Путин признал Лукашенко, а в Беларуси звучали такие вещи, вот он завтра падет, он уйдет, но нет, но Путин все равно бы, чтобы ни что, но он сделал бы. Здесь он все сделал. Он напал на Украину после того, как его ставленника убрали, выгнали. Да? И вот результат — это то, что мы имеем. Это оккупированное временно Крым и Донбасс, часть Донбасса. Да? И если бы, грубо говоря, если не Лукашенко, то Путин просто сам будет править. Он просто ведет войска. Это, по-моему, очевидно. И вот эту нейтральность какую-то, а как ее вырулить? Вот, ну как? Если он не хочет вас отпускать, очевидно. И нас не хочет отпускать. Да, это хороший вопрос, и нет у меня однозначного ответа. Я бы даже сказал, что вот это освобождение Беларуси — это завершение распада Советского Союза. И если это получится, если нам удастся это сделать, то, конечно, это будет крах Советской империи, возможно, с последствиями там для других стран в том числе. Что касается отпускать, не отпускать, здесь мы должны, во-первых, работать на усиление национальной идентичности. И белорусы, которых вот белорусский язык запрещались. Я учился в подпольном лицее. Я слышал, да. Да, который был закрыт, и мы учились по квартирам подпольным, он был единственным лицеем с белорусским языком обучения. Потом в Беларуси практически невозможно получить образование на белорусском языке. Я служил в армии, в Мозыре, на границе с Украиной, и меня наказали гауптвахтой 7 суток за то, что я по-белорусски говорил, потому что запрещено говорить по-белорусски. Это вот та система, то государство, которое выстраивал Лукашенко. Кстати, нам промывали мозги, что украинцы сейчас на нас собираются нападать, а это буквально за 50 километров от границы было, около Мозыря. И что происходит сейчас? Сейчас вот эта национальная идентичность, она формируется, она усиляется. У людей появляется вот такая потребность чувствовать себя гражданами независимого государства. И наш протест, наша революция, которая началась как снова продемократическая, да, она становится тоже прогосударственная. Но государственность именно независимой Беларуси. Чем отличается от Украины? Я, конечно, снова не имею права оценивать. Я сделал много неправильных оценок, потому что мне трудно сказать, да, моя страна не воюет. Но я думаю, что и украинцы тоже не всегда понимают, потому что не жили никогда при диктатуре Лукашенко. Но чем отличается исторически? В Беларуси нету ни одной деревни, ни одного города, где бы российские войска встречались с цветами. В Беларуси абсолютно маргинальное количество людей, которые выступают за объединение Беларуси и России. Это меньше за 4%.
Да, большинство выступает за мирные отношения с Россией, но они также за мирные отношения с Европейским Союзом. Вот эта дихотомия белорусская, она сформировалась, возможно, десятилетиями, если не веками. Они могут быть и проевропейскими, и пророссийскими одновременно. Я понимаю, что это звучит немножко... Странно, да? Странно, да. Но вот это вот то, что происходит. И поэтому белорусам комфортно в этом, жить между. И они говорят, слушайте, я не хочу выбирать, мне вот комфортно здесь, и такой хуторской подход. Франок, но вы же политолог, вы там, мы же с вами на одном, в принципе, языке говорим, я не имею в виду российский, а в принципе смысловой. Вы же понимаете, что как бы, ну, невозможно быть посередине между Россией, которой руководит убийца, которого Байден убийцей назвал, который взрывает всю Европу, да, там Чехия, Болгария, там еще что вскроется, вообще мы не знаем, что еще будет, да, и дружить одновременно с маньяком и с жертвой, с маньяком там и с полицейским. Ну, вот это можно желать, и это можно рассказывать людям, чтобы как-то их успокоить. Но на практике, ну как вот это? Потому что ну, у Путина другие интересы. Я вот просто следующим вопросом хочу вот вас спросить. Что будет именно с белорусской независимостью? Потому что, на мой взгляд, она висит на волоске сейчас. Именно из-за желания Путина что-нибудь принести в пещеру своим, как он Крым принес там, и так далее. И вот Беларусь, как кажется, несмотря на то, что вы говорите, соцопросы Путина никогда не интересовали. Кажется, самой легкой добычей, учитывая полностью, так сказать, зависимого от Путина Лукашенко. Вот я не уверен, что белорусская независимость висит на волоске. Она, возможно, висела в начале 2000-х годов. Она висела в моменты слабости белорусской государственности, но все-таки вот эти 30 лет независимости после распада СССР, они многое изменили. У нас есть поколение белорусов, которые имеют доступ к интернету, которые владеют белорусским языком, которые путешествуют. И для них белорусская независимость – это ценность, это абсолютная ценность. Но ценности нуждаются в защите, Франок. Кто защитит физически? Вот завтра Путин, вот ничто же не мешает Лукашенко завтра сказать: я присоединяюсь к России. У нас будет общая армия, что, собственно, как бы сразу к странам НАТО кинет всю эту армаду, да, российскую, уже де-факто и де-юре, да, и Путин скажет: ну, отлично, вы же законно избранный президент, Александр Григорьевич, давайте пожмем друг другу руки, там, по бокалу шампанского, и все. Ценность нуждается в защите. Вот украинцы эту ценность защитили с ценой огромных человеческих потерь, да, это война настоящая. А тут как будет эта защита? Тут уже, если Путин захочет, а этот как бы ему свою страну продаст, то я другого сценария не вижу. Либо силовой, либо это сдача национальной независимости. Потому что на Лукашенко в этом плане, ну, вряд ли можно рассчитывать. Да? Он уже довольно, и вы в том числе его потрепали достаточно. На Лукашенко не стоит рассчитывать, но те люди, которые служат в белорусской армии, это люди, которые уже образовывались, учились, жили в независимой Беларуси. Я думаю, что они не будут там поддерживать вот такую сдачу одномоментную. Есть огромное количество людей в номенклатуре, которые будут готовы защищать белорусскую независимость. Сейчас вот последние опросы, месяц назад мы смотрели, и был вопрос, что может заставить вас выйти на улицы, на массовые марши протеста. И пунктом 2 там стояла угроза независимости. Первым – это чрезмерная жестокость силовиков, и второе – это угроза независимости. Поэтому я думаю, что белорусы в условиях, когда независимость реально будет на волоске, они будут ее защищать, и защищать серьезно. Но снова, пока что мы не там. Пока что мы в моменте, когда мы боремся с узурпатором, который захватил власть, и мы хотим сделать это мирно, без привлечения военных и без привлечения третьих стран, как нам угрожают. Желание похвальное, но опять это мое оценочное суждение. Я не вижу ни одной причины, чтобы Лукашенко шел на какие-либо уступки. За его спиной стоит Путин, за спиной Путина армия стоит, перед которой сейчас весь мир трепетал. Все стояли, так сказать, на ушах, и включая Соединенные Штаты, вводили там уровни тревоги для войск НАТО. То есть понятно, что, да, что ну, сила огромная, физическая сила, а готовность применять ее. Но вот, сколько политзаключенных у вас сейчас, вы считали?
Да, сейчас 357 политзаключенных, более 3000 уголовных дел открыто. К сожалению, мы не знаем большинства имен, мы не знаем этих людей, этих героев, потому что они пришли впервые в эту борьбу в августе прошлого года. И только сейчас, кстати, открывается правда про события августа. Интернет был выключен, и мы не знали, что происходит. Например, мы вот только сейчас узнали подробности в Гродно, когда город на самом деле контролировали протестующие. Несколько дней они контролировали телевидение, с тюрем повыпускали всех арестованных, дали сцену, аппаратуру, охрану протесту. В Кобрине склали щиты белорусские ОМОНовцы и не атаковали протестующих. В Пинске тоже пошли на переговоры, но потом прислали солдат с Мариной Горки. Вот. И вот эта вся правда, конечно, она очень вдохновляет. И она не показывает белорусов как таких беззащитных, наивных котиков, но тех, которые готовы за себя постоять, если нужно. Поэтому снова я говорю, наш мирный характер — это не значит, что мы здесь сдаемся и идем дружненько в автозаке. Нет. Но это говорит то, что мы демонстрируем, чем мы отличаемся от режима. Своими намерениями, цивилизованным подходом, конструктивом. Мы созидаем, они разрушают. И вот этот контраст, он дает нам огромную моральную перевагу. Я не спорю, что это перевага, да, преимущество, да. Я не спорю, что это моральное преимущество, но это вот мне напоминает советское диссидентство. Все-таки от реальной борьбы за независимость до диссидентства есть разница. Диссидентство — это вот именно то, что это моральное преимущество. Действительно, Запад на вас смотрит, там, что вы, значит, вот мирный протест и так далее, и так далее. Но как бы для Путина и Лукашенко это они когда не видят сильного сопротивления, ну, мне кажется, их мало что может остановить. Но человека, который взрывает самолеты там, и так далее, и так далее. А Лукашенко, у него, это же не просто какой-то узурпатор, это палач, у него руки по локоть в крови. Ну, вы лучше меня знаете, да, сколько он людей убил, вывез лес, закопали и так далее. И вот то, что вы сказали, вы даже не знаете количество людей арестованных, да, а что с ними будет. И о скольких людей там уволят с работы, о скольких там выгонят из страны, и уже выгнали, о скольких... Это же масштабы вот этих репрессивных машин. Кстати, сейчас легче это делать, сейчас есть видеозаписи, есть все, ну как бы, да, и русские, уверен, помогают. Я смотрел, какая техника у вашей милиции, там по полной программе, я думаю, русское вооружение, вот эти стены и все эти вещи. И вот арестованы, я не всех сейчас перечислю, но вот из последнего буквально месяца, да, это Николай Автухович, Владимир Гундарь, Ольга Майорова, Ален Ивич, Микола Дзидок, анархисты, еще последняя вот эта группа, которой Путин типа подарил спасение от покушения Лукашенко, да, что они предотвратили покушение, да, и этим людям реально же грозят расстрелы. Это, вот этих людей, допустим, не дай бог, да, ну а почему нет? У вас разрешена смертная казнь в Беларуси. Вот сейчас решит он расстрелять человек 20. И вот какими мирными протестами это предотвращать? Кому апеллировать? Поднимется ли народ? Я уж не говорю там на то, что могут ли белорусские солдаты в случае чего стрелять, допустим, в русских оккупантов. Или часть населения встретится с караваем. Вот этого мы не понимаем в Украине, и я бы хотел, чтобы вы как-то поподробнее это объяснили. Ну, я, например, не вижу целостности системы. Я думаю, что ее как след покоцало в августе. И он сейчас просто латает вот эти дырки, но сама система внутри гниет. И единство силовиков там не наблюдается. Мы видим постоянно вот эти перетусовку кадров. Это значит, есть нелояльность. Сейчас он пару дней назад объявил о передаче полномочий Совбезу в случае расстрела или убийства самого Лукашенко. Это тоже говорит, что он не доверяет премьер-министру, которому власть должна перейти в случае убийства президента. Я думаю, что вот эти все расстрелы, эти огромные там демонстративные репрессии, они такая попытка показать свою силу от чувства безнадежности. Это, знаете, как переставлять кресло на Титанике. Да? Корабль то тонет, и он пробует косметические какие-то сделать вот эти правочки, изменения, но они не спасут саму систему. Он может посадить там на 20 лет, там, дать там 12-летние сроки, но сам понимает, что они все выйдут там, в крайнем случае через год, а скорее всего через пару месяцев, и он сам же будет их освобождать и сам будет подписывать приказы о их освобождении. А сейчас он
их набирает только чтобы торговаться. Я думаю, что все понимают инсценизацию вот этого всего. Это инсценизация. Это такая демонстрация силы, которой нету. И люди это понимают, и люди внутри системы это понимают. Именно поэтому они сейчас так активно пишут. Эти бизнесмены начали связываться с нами и говорить там: о, типа, давайте с вами держать связь, чтобы одной ногой быть и там, и сям, и нашим, и вашим. Они все понимают, что корабль тонет. И что мы делаем? Мы должны помочь этому лукашенковскому кораблю быстрее завершить процесс топления и выстроить что-то новое и на самом деле пробелорусское. Но смотрите, как только, здесь и даже представим, вот вам виднее тут на самом деле, я не знаю, как там изнутри это выглядит, кто там, как на это Лукашенко смотрит, может быть, действительно, хотя ни один силовик не перешел на сторону революции, таких вещественных доказательств нет, окей, если даже как-то каким-то каналами вам сообщают, то, наверное... А почему нет? У нас, например, работает вот Байпол, мы каждый день на связи, вот именно в эти минуты сейчас проходит акция в Минске, которую, конечно, сейчас разгоняют и не дают собраться. Она организованная Байполом. Это такая наша служба безопасности. Она составлена с силовиков, которые ушли. Кто-то в августе, кто-то в октябре. Там и со Следственного комитета, и из ГУБОПИКа. Это управление по организованной преступности. Есть перебежчики с армии, в том числе со спецслужб. Поэтому нет, каждый день приходит минимум по одному человеку. Или связываются, или переезжают там кто в Варшаву, кто в Киев. Поэтому я очень оптимистично смотрю. Я вот не разделяю ваш пессимизм. Мне кажется, что процесс идет, нам главное не останавливаться. Главное, чтобы мы сегодня были на шаг дальше, чем были вчера. И все равно Лукашенко старый, его время уходит. Так или иначе, нам просто нужно побыстрее совершить этот процесс. И тоже не натворить ошибок, да, и не допустить жертв. Я, например, лично не хочу брать ответственность за жертв, когда я знаю, что мы способны изменить ситуацию без жертв. Смотрите, вот предположим, что-то получилось, что-то там сработало, какая-то подушка на него чугунная упала, или, может, какой-то коронавирус посетил, и вот нет Лукашенко, начинается разброд, шатание в верхах, даже предположим, что, я не знаю, может быть, и Тихановская, и вы сможете вернуться в этот какой-то момент, да? Если так предположить. Но вот почему Путин должен в этом случае сдаться, который аж на Украину войсками напал? Почему он должен смириться с белорусской свободой? Я не вижу с его стороны, по крайней мере сейчас, но он наоборот хочет мир делить с Байденом, это его мечта такая, да? И тут он мир хочет делить, а Беларусь он отпустит, скажет: ой, дорогие товарищи Светлана, Франк, берите, идите там, стройте демократическую страну. Но вот как бы Путин, об этом любые теории, они ломаются об Путина, на мой взгляд. И что с этим делать? Я думаю, что вот и Молдова, и, например, Армения, они показывают, что для Москвы важно чувство сохранения контроля. В первую очередь экономического, а в другую очередь политического. И сейчас Беларусь — это, с одной стороны, такая своеобразная буферная зона между НАТО и Россией. С другой стороны, это важный экономический союзник. Поэтому в условиях, когда Лукашенко будет слишком токсичен, а его поддержка будет слишком дорога для России, он и так вбухивает миллиарды в поддержку Лукашенко, тонущего на «Титанике», то я думаю, что можно договариваться. Просто здесь нужно обозначать красные линии, что суверенитет, независимость — это не предмет торга. И чтобы договариваться, и чтобы вот эти красные линии обозначать, нам нужно международное сообщество. Поэтому мы делаем такой огромный упор на сотрудничество, на коммуникацию со странами и Европейского Союза, и выходим за границы Европейского Союза. И нам здесь тоже очень важна Украина. И вот я честно скажу, что не хватает участия, помощи от самого начала помощи Украины. Потому что Украина второй торговый партнер по важности после России. Украина могла бы намного сильнее среагировать
в том числе политическими и экономическими инструментами на режим Лукашенко и ускорить его изоляцию и процесс падения. Франк, есть маленький разрыв логики. Вот смотрите, вы говорите, что Украина, я, наверное, соглашусь, да, что эта украинская позиция была не самой жесткой, но с другой стороны, мы не признали Лукашенко, и тут надо отдать должное там Зеленскому, например, да, и министру иностранных дел. Европейский Союз тоже не особенно как-то там, да, но вы одной рукой говорите, что мы главный экономический партнер России, и не говорите о разрыве связи с Россией и Белоруссией. А Украина должна разорвать связи с Белоруссией, да, ради того, чтобы Беларусь еще больше торговала с Россией, ведь о разрыве связи с Россией вы не говорите. Где тут логика? Против кого санкции вводить? Ну, я думаю, мы призывали и Россию, чтобы они разорвали отношения. Ну, это же смешно. Ну, это же ближайшее. А почему смешно? Нет, ну, не мы знаю. как раз-таки призывали. И, кстати, первое обращение именно о изоляции Лукашенко, о санкциях и письма, которые направляли, они направляли в том числе в Москву. Но в Москве они решили занять сторону Лукашенко, а страны-союзники, они поддержали нас. И вот в этой борьбе наши многие проявились. Многие страны, в первую очередь соседи, они очень хорошо проявились. Я скажу, украинская помощь, МИД, Дмитро Кулеба и егоное заявление очень сильно вселили надежду на самом деле. И я честно скажу, что я очень признателен вот за те осеньские заявления и поддержку, которую мы услышали с Киева. Но хотелось бы еще больше вот этого сотрудничества, этой коммуникации. Я понимаю, что для украинцев, которые в войне, очень важно, чтобы ты сразу занял позицию. Все-таки решайся, ты или с нами, или с ними. Но вот Беларусь, она в данный момент, чтобы выжить, чтобы выдержать, чтобы победить, она вот должна вести себя осторожно. И вот именно вот наша вот эта революция, да, она вот эти между молотами и наковадлой, она как-то должна пройти не потеряв независимость, суверенитет. Ну, в таком случае Украине тоже тяжело. И то, что Кулеба сделал, это, мне кажется, на данный момент максимальная поддержка, которая может быть оказана, потому что еще недавно ваша лидер даже не знала, чей Крым. Поэтому это тоже токсичная история. Знаете, сегодня он поддерживает Украину, например, а завтра Светлана Тихановская выходит где-нибудь там в Вашингтоне или где-нибудь в Париже или в Вильнюсе и говорит, а Крым это же такого тоже можно было ожидать, ведь она меняла позицию. И, кстати, почему, вот вы же политический советник ее, почему сразу как бы не было понятно, чей Крым? Почему на это потребовалось полгода у человека, который пошел на выборы президента Беларуси? Ну, на самом деле, она сразу после выборов она обозначила, да, эту позицию, что Крым украинский по международному праву и по законам Украины. Это обозначалось, потом это кристаллизировалось все более четче. Но есть проблема, что в нашем протесте, в нашей революции важно не раскалывать общество. Потому что это именно то, что делает Лукашенко. Сейчас он делает, вот эти вот протестуны, они там либералы, прозападные, натовские, польские, украинские марионетки. А вот мы, кто за традиционные ценности, за сохранение там славянского братства, мы такие. И он пробует поляризировать, а мы пробуем объединять. Поэтому все темы, которые разъединяют белорусское общество, мы целенаправленно обходим. Потому что в этом моменте нам нужно решить главную проблему. Это отсутствие свободы, плюрализма, массовые репрессии уровня сталинского террора 30-х годов. Ну вот в этом своем... Я понимаю, что это вы сейчас разговариваете со мной реал-политик, да? Вот то, что возможно, делаем, то, что невозможно, откладываем, да? Но вот ваша позиция похожа на позицию очень несимпатичного украинскому персонажа российской политики Алексея Навального, который и Крым у него не бутерброд, а теперь он сам сидит и тоже не бутерброд, никто не собирается его отдавать, как бы все бумерангом возвращается это. Вот, как бы если ты не чувствуешь чужих потерь, то и твоих потерь никто не чувствует. Вот, и так далее. Но вот это я это не буду. И многие говорят, что вот он специально не говорит про Украину, специально не говорит про Крым вот так двусмысленно, или скорее даже про-путински, чтобы сохранить единство протестувальников, да, ну, оппозиции. Так вот, я вам докладываю, просто по России я мониторю, по Беларуси я больше вам доверяю, чем себя, естественно, но по России я мониторю, да. Там оппозиционная деятельность сошла в низшую точку со времени убийства Бориса Немцова. То есть вот такая политика
не говорение полной правды, вот не расплескать, давайте не будем и бабушку раздражать у подъезда, и того не будем, и того не будем. Вот уже Россия показала, что такого рода позиция, как бы молчание реалполитик, приводит к тому, что накал протеста падает, протест становится очень рыхлым, размытым, а потом вот так, как в России, с помощью репрессий, вот этой переписи, документирования населения и так далее, сходит под ноль. Сейчас в России протестующих очень мало, в сравнении с тем, что я видел там лично в 2015 году. Нет ли риска, что и у вас так случится, что вот вы будете так неопределенно себя вести, то Запад, то Восток, то Путин, то не Путин. В итоге Лукашенко просто всех попересажает, а кого надо выгонит, и все. Ну, снова, Беларусь не Россия. Ситуации вообще отличаются очень разно. И снова у нас есть большинство, которое хочет перемен, и которое объединилось прошлым летом ради вот этой идеи новых выборов, свободных выборов. И вот этот мандат, который дан Тихановской, это мандат провести новые выборы, на которых белорусы смогут выбрать. И самое главное, и чем я в том числе горжусь, что риск выбрать нового Лукашенко ничтожно мал. У нас есть шанс построить реально демократический парламент с широким представительством разных сил. У нас есть возможность выбрать президента, который не будет популистом-узурпатором, а будет служить народу. И поэтому российское сравнение, где все-таки есть протестующая группа оппозиции, которая там, под лидерством Навального делает героические вещи, конечно, но это вообще разные контексты, разные реальности. То есть белорусов оппозиционных Лукашенко намного больше? Абсолютно, абсолютно. У нас абсолютное большинство, и вот это большинство хочется сохранить. Можно я попрошу 2 минуты перерыв, чтобы подключить, что меня здесь в другое место выгоняют в этом здании. Я к вам вернусь, хорошо? А что мне говорить в это время? Я анекдоты буду рассказывать, хорошо? Да? Анекдот, да. Дайте, пожалуйста, на секунду, хорошо? Хорошо. Сейчас. Да. Вот видите, какой разговор такой интересный, потому что мы не погружены абсолютно в белорусскую реальность. Мы общаемся с разными белорусскими людьми, и от разных людей я слушаю разные совершенно версии. Вот от той, что сейчас говорил, от точки зрения, которой придерживается Франок, и есть с точки зрения людей, которые называют себя национальной оппозицией, которые считают, что любые заигрывания с Россией и попытки там как-то договориться с Лукашенко, они ни к чему не приведут. Вот. Есть такая в Киеве Алена Васильева, которая создала фонд с таким прямым названием «Белорусский Майдан». Ну, вот, чтобы недвусмысленно понятно, о чем идет речь. В общем, о том, что это такая, как бы, они считают Украину примером для подражания. Вот Тихановская не считает, и здесь тактика другая. Вот как-то удержаться на этом хрупком бортике мирного противостояния, хотя и не довести до того, чтобы русские войска вошли. Да? Тут, конечно, спорно, потому что вводить или нет войска русские решает все-таки Путин. Что там у него в голове относительно Беларуси? Ну, наверное, в идеале это понятно, как мечта крокодила про солнце, да, проглотить. Вот. А тактически кто его знает. И поэтому очень трудно рассуждать, что в итоге сработает и как сработает. Но вот сейчас подключится, опять вернется Франк Вечерка, я поспрашиваю еще по поводу того, что многие считают, что вот Лукашенко, конечно, тоже плохой, да, очень плохой человек, он действительно убийца, палач и страшный человек на самом деле. Вот, но в то же время, если будет какой-то другой типа президент, не антироссийский, вот, то он может быть слабее, например, Лукашенко, и его проще будет прибрать к рукам, так как в принципе антироссийской риторики ни у кого из, там же не только Светлана Тихановская, там еще Бабарико, еще какие-то люди, я просто их не могу всех вспомнить, их нет. Вот они такие, как бы все мягенькие. Один вообще Бабарык, он, по-моему, газпромовский банкир и так далее, и так далее. То есть очень все сложно, очень все перекручено. Вот. Но все-таки есть и в риторике Тихановской есть подвижки в сторону. Ну, сначала это просто был какой-то, ну, такой, ну,
когда человек не знает, чей Крым до конца, ну, это звучит странно, мягко говоря. В Украине это вообще звучит... Но в отличие, кстати, от Навального, который так и не взял свои слова обратно, надо отдать должное Тихановской, что она, будучи явно не политиком, и не гео, и никаким политиком. Она, в общем, случайно попала во все это дело. И муж у нее сидит в тюрьме, потому что, извините, это не смешная история. Но, вот, и она попала в политику вот через это. Но, тем не менее, она оказалась лучше осведомлена и лучше понимает, что происходит в Украине. И у нее хватило, так сказать, политической какой-то воли взять свои слова обратно и все-таки встать на европейские ценности в отношении Крыма. Да? Вот, но мы ждем. Спрошу у редакторов, что там у нас со связью, есть там какие-то, перезваниваю сейчас, да, просто там. ОБСЕ — это такая не всегда комфортная организация для людей, которые, в общем-то, не подчиняются России. Мы знаем там, как бы, на меня там даже как-то с Искандером Бариевым русские жалобу написали, когда мы, старая уже история, года 2, но Искандер помнит хорошо, когда мы там русских гоняли, немножко они к нам приставали, мы им объяснили, что этого делать не нужно. Они написали жалобу, что мы их типа там угрожали им какой-то там расправой. Какой расправой можно угрожать человеку, который уже раб? Я это не понимаю. И бегает там на побегушках. Вот, с русскими сидел, кстати, за одним столом. Даже стойчик такая была. Значит, вот этот как раз, который вел заседание ОБСЕ, он мне слова не дал, еще кому-то не дал из украинцев, а потом шасть и к русским за стоечку. И да, и сидел там и на них смотрел вот так просто, как, не знаю, как петушок на лесу, да, вот, задрав нос и вино подливало. Вот так. В каком-то чудесном мире мы живем. Поэтому и белорусам там в ОБСЕ непросто. Вот, и русские там очень сильно все держат за все. Вот. Пока нет соединения, да, я правильно понимаю? Ух ты. Да, такого у нас еще не было. 6 минут до конца эфира. Еще, мы, правда, достаточно поговорили. Я еще буквально хотел 1-2 вопроса задать. Вот. Действительно хотелось узнать, не все мы знаем, так сказать, про все эти, ну, как сказать, факапы, что ли, из уст представителей белорусской оппозиции в отношении Украины, да, но нет цели их как бы принуждать быть нами, да, нам просто надо их понимать, чтобы, с одной стороны, не строить лишних иллюзий, а с другой стороны, если это действительно нужно, и поддерживать... Ну, белорусов в любом случае надо поддерживать. Вот каждый белорус, который есть в Украине, который бежал по политическим мотивам, он мой друг. И он должен быть другом Украины. И Украина должна изменить, конечно, миграционное законодательство. Вот Лиза Иску хотела депутата от «Слуги народа», так у нее что-то, по-моему, не получилось. Миграционное законодательство у нас очень такое негибкое. И вот в Беларуси это такая чрезвычайная ситуация, как и война с Россией. На это надо реагировать. Но пока реакции нет, и люди, в общем, там как-то в очень таком плохом положении здесь находятся, белорусские беженцы. Так что, ну, посмотрим. Что касается самой Беларуси, ну, Франок, он очень такой грамотный, вы видите, человек, и он такой прям дипломат по своему складу имя характера тоже, да, но все мы понимаем, что если дойдет до реальной битвы за независимость, конечно, и жертв не удастся избежать. И все, конечно, этого никому не хочется. А кому в Украине хотелось? Никому не хотелось. Но просто Путин, он желание наших жить нормально не спрашивает, да. И, конечно, безусловно, нет более близкого народа, ну, там, этнически хотя бы по мове украинцам, чем белорусы. Это очевидно, это мова абсолютно понятная. И, ну, очень, очень близкие народы, и все мы когда-то жили в Великом княжестве. Мы, правда, крымлы не жили в самом княжестве, но мы были союзниками Великого княжества. Вот, это тоже отдельная история. Кстати, нас пытались разорвать вот, с белорусами, да,
и вырвать Беларусь, извините, надо правильно произносить все, из этого вот, из этой исторического массива Великого княжества, Польши, Украины и Крымского ханства, да. В итоге вот в какие-то моменты это у русских получалось, и поэтому мы сейчас находимся в таких положениях, в каких находимся, да. Вот. А не удалось бы, и совсем другая судьба была бы у белорусов. Они же на самом деле составляли, по-моему, наибольшую часть населения Великого княжества Литовского, да. А Луцк — это был литовский город, кстати, там много потомков литовцев до сих пор прямых живет, многие даже об этом не знают, но этнических потомков литовцев. А белорусы — это вообще очень такой, это народ с такой серьезной европейской историей, с литературной, с издательской, и, я не знаю, там, политически это абсолютно европейский народ. Просто русские очень сильно поработали, конечно, над ассимиляцией и войны, плюс репрессии. Вот пишет, перезванивайте, Франок пишет, что мы не перезваниваем. Звоните сейчас прямо. Хорошо? Так, а что же нам делать? А что же нам делать? Не совсем у нас времени нет уже, да? Так. Вот, он мне звонит, но мне... ну хорошо. А можете ему набрать? Он сейчас мне звонит. На скайп он вам вроде звонит. Алло. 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 Есть у нас контакт? Алло. Вот Франок пишет, звоню на всю силу. Вам. Он правильно делает, что звонит на АТР? Все понятно. Все понятно. Я тогда сейчас я тогда наберу по видео. Этот браузер не поддерживает видеосвязь. Тогда я наберу сейчас отсюда и скажу Франоку, что у нас подвисло сейчас. Вот такая бывает тоже история, но ничего, это не первый и не последний раз, вернее, первый, но не последний раз, поэтому все бывает. Сейчас я перезвоню. Да, но я хочу просто в эфире позвонить, чтобы было понятно, что я звоню из эфира, вот, и скажу, что у нас такие проблемы. Это будет просто по-человечески правильно. Вот. А сколько у нас осталось минут? 30 секунд. Франок, у нас заглючил скайп, я приношу извинения. У нас осталось... Ну, 30 секунд, да, то есть все. То есть в другой раз тогда еще свяжемся обязательно. Но просто все, у нас уже заканчивается. Было очень интересно. Спасибо. Отличный эфир, держитесь там и будем на связи. Хорошо, всего доброго, на связи, спасибо, что были с нами. Спасибо. Ну, всякое бывает на телевидении, вот, поэтому я с вами прощаюсь. Надеюсь, какие-то вопросы я успел задать, и на какие-то вопросы гость успел ответить. Ну, будем общаться и дальше. События развиваются вокруг Беларуси в том числе. Очень всегда. Это сейчас может в любой момент в любую сторону повернуться. Смотрите АТР. Всего доброго.
Украина президенті Володимир Зеленский офисінің yol başçысы Андрей Ермакка Путин ile Корушев тешкіл етмеге авали еткен. Зеленский брифингте айтқанына көре, Корушев өткерілмесі үшін әршей япыла. Эвел Зеленский Путинге Донбасста көрішмеге теклif еткен еді. Ойсе Москвада Зеленский істеген вақыт көріші білем деді. Ләкин ишғал етілген Донбасс проблемасыны музакире етмейжегіні қайдетті. Зеленский айтқанына көре esасы Корушевның манасыдыр не ерде ве не вақыт буйсенді інжеліклердір. Мені здається, що все йде до того, що ця зустріч відбудеться. Я вже дав задачу керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку, щоб він з'єднувався з адміністрацією президента Путіна і вони знайшли порозуміння, знайшли терміни і місце чи місто, де ми можемо зустрітися. Я вважаю, що головна це суть про що, а де, коли це вже деталі. Диққат, инсан ғайып болды. Крымсоз фааллері ишғал етілген Қырымда зорбалық, хырсызланулар, құрбаны олған инсанлар аққанда иланларына кейі соқақларында япыштырдылар. Фааллер айтқанына көре бөле шекілді украинлерге ярмадада ишғалжелер япқан жинайетлеріні хатырлаттылар. Плакатларда белгісіз ғайып олған Қырым татар ве украинлер аққанда малюмат. Ишғал башлағанынан берлі 44 инсан хырсызланды. Олардан 23 сақ тапылды. 6 кішінің өлісі. 15 белгісіз ғайып болған инсан аққанда аляда ичбір хабер жоқ. Олар арасында Дүния Қырым татар конгрессінің азасы Эрвин Ибрагимов те бар. Русияның полициясы формасында олған инсанлар тарафындан Бақшысарайда 2016 сенесі майысының 25-не кечер кежесі евіне 100 метр етместен тоқтатылып хырсызланды. Буде написано, що зникла людина і прохання звернутися до посольства за уточненням інформації. Таким чином ми хочемо іще раз нагадати про те, що саме Російська Федерація, а відповідно і представники посольства, які знаходяться в Києві, вони відповідальні за розслідування випадків насильницьких зникнень, за пошук людей або навіть тіл людей, які були викрадені, та за, власне кажучи, притягнення до відповідальності тих осіб, які були пов'язані напряму із вчиненням даних злочинів. Қырым татарларына хайын деп адландырды. Ишғал етілген Қырым мектеплерінден бірінде кенеде қавға. Орқап районынан Новопавловка кой мектебінің тарих хожасы 10-шы сыныфта оқыған Қырым татар талебелеріне еждатларыныз хайын еді деп айтқан. Апрель айы девамында бұл 2-ші қавғадыр. Апрелінің башында Судақ живарындаки Тарақташ кой мектебінің эдебият хожасы 4-ші сынып талебелеріне 1944 сенесі Қырым татарларына хайын олғалары үшін сұрғын еттілер деп айтқан. О вақыт ана бабаларының шикаетлеріне бақмадан ишғалжілер мемурлары Ожаның бойле сөзлеріне іч бір шей айтмады. Новопавловкадаки талебелерінің ана бабалары да тарих хожасы іштен бошатылмасыны талап ете. 25.000 рубле жүреме. Ишғалжілер прокуратурасы чақмағанлық давасы бойынша қабатланған Айдыр Кадыровқа бойле пара жазасы белгіленмесіні талап етті. Даваны ишғалжілерінің Сейтлер район махкемесі бақмақта. Бүгін сөзде махкемеде екі тарафның мұнақашасы кечірілді. Қырым татарыны Насылдыр Умиджон Дададжанов игил сыраларына қошылғанына біліп, Русия құқық қорғаушы органларына хабер етмегенінде қабатлайлар. Ичтимай ағларда yazışma 2015 сенесі олған. Русия Жинайы кодексінде есе чақмағанлық маддесі тек 2016 сенесі пейда олды. Ама бұна бақмадан ишғалжелер Кадыровны месулиетлікке желпете. Адвокат Лилия Гемиджи қайдеткенне көре сорғу протоколында Кадыров Дададжанов не ерде олғанны білмегенін айтқан. Бұне берабер прокурор дава материалларыны уйдырғанны қайдете. Чүнки yazışmada сөзде Дададжанов игилде олғаны аққанда сөз кетмей. В сегодняшних прениях государственный обвинитель, переиначив все факты, заявила о том, что моему подзащитному достоверно было известно о том, что Дададжонов сообщил ему, что он находится в ИГИЛ. Но этого нет даже в переписке. Аккаунт Абубакр Ибн Ахмад в переписке с Олей Костюшкой говорит, что он Али.
В переписке с Эмином Елиевым также говорит, что он в Киеве. В другом месте он говорит, что он в Турции. Третьему говорит, что он Али и так далее. У четвертого спрашивает, узнаешь ли ты этого террориста. То есть абсолютно пользователи этого аккаунта не позиционируют себя с теми фотографиями, которые он посылал всем коммуникантам. Майысынан 12-сінде Айдер Кадыров соңки сөзін айтмалы. Кеченлері айны чақмағанлық давасы бойынша Ички район махкемесі Энвер Топчыны қабатлы оларақ таныдауына 100 000 рублей пара жазасы белгіленді. Кечкен сене августының 31-інде işgalciler Сейтлер Ички районлары ве судақта 4 қырым татарының evinde тентув кечірді. Эпсіні идил сыраларына қошылған Насылдыр Умиджон Дададжанов еле мектөплешкен аққында Русия құқық қорғаушы органларына хабер етмегенінде қабатлы. Мабуслернің лақырдыларыны язған ве işgalciler тақиқатчылары ile işbirlik еті. Алуштыда тұтылып Хизбут Тахрирге лақасы бар деп қабатланған мабуслер махкемеде иштирак еткен гызлы шаатны таныды. Бұны Қырым бірдемлігі топлашуында сияси мабус Эльдар Кантемировның умыр арқадашы Эльвина Усиинова айтты. Оның сөздеріне көре бұл 62 яшында олған Алушта сакені Энвер Халилов. О терроризмде қабатланып, Ялтыда тұтылған 6 Қырым татарының давасы черчевесінде де шаатлық еткен. Мабуслер оны бірден таныған, ама о имайджи тарафынан шааты оларақ танықлық бермегенне қадар адыны açıqlamағанлары. На данном допросе стало однозначно ясно, что это именно тот человек, который производил скрытые аудиозаписи. Этот человек уже выступал свидетелем обвинения в Ялтинском деле. Но затем он своим лицемерным поведением, искренним раскаянием втерся в доверие наших родных. И так как практически все политзаключенные, они очень искренние люди, да, они с этой же меркой подходят и к другим людям. И поэтому наши родные как бы искренне простили его и дальше продолжали обсуждать с ними вопросы поддержки политзаключенных. Құрым işgalcilerden azat etілуі үшін Ялдав. İşgalcilerinin тақыплерінден ярмаданы терк етмеге мечбур олған Қырымлы Ялдайджы Олег Софяник Одесса лиманны ялдап кечті. Суының арареті 13 дереже олғанны бақмадан о Атрада пляжындан Занзибар пляжына қадар 15 километр месафені ялдап кечті. Диссидент тариф еткенне көре о işgal етілген Қырымға яхтада гуманитар миссиясы или бармаға арзу еті. В ближайшее время я и мой товарищ, диссидент из России, который бежал из России в Украину, собираемся совершить правозащитный такой вояж с потерей свободы на территорию оккупированного Крыма. Хотим доставить на яхте продукты, медикаменты для крымских политзаключенных. Ну и такая у нас будет правозащитная миссия в оккупированный Крым. İşgalciler артиллерия тіртібатлары ile жебеде Украин арбелері позицияларына ұжым еткен. Дұшман күчілері Минск анлашмалары ясақ еткен 82 ве 100 грамм калибрлы майынлар атқан. Пескеве Луганская жеварында тұрған Украин арби позициялары чешет калибрлы граната атыжы. Бұйы калибрлы құршын атыжы ile атешке тұтқанлар. Бұне бері артиллерия ile Водяное қасабасының Мескен районы ұжым етілген. Украин арбелері арасында ғайыплар жоқ. Представники ОБСЄ було повідомлено через українську сторону СКК про дії збройних формувань Російської Федерації. Станом на 7 годину ранку 26 квітня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військовослужбовці надалі контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил та дотримуються режиму припинення вогню. Здрасте. Да, могу я проехать? Проехать мне нужно. Куда вам именно? Ну, по стране, по России еду. Да? Да. Блогер? А почему перекрыто? Ну, вы сказали перекрыть. Кто сказал? Это проезжая часть, ребят. Да? Ну да, вы не знаете? Адей ерлі сакенлерге кечеш ясақ. Беллі олмаған инсанлар қара елсузлық машина бастасынен Алупкадаки Воронцов сарайына кечішіні блок еті. Дүмен башында олған еркек кіші айдавжылар қайда кеткенні сұрай. Оның сөздеріне көре біревнің еміріні бежіре, ама кімнің емірі олғанны айтмай. Вот так вот поставили такой джип с какими-то ребятами чеченской или дагестанской национальности явно.
и которым дали указание не пропускать сюда машины. Машины обычной челяди, вот вроде меня. То есть проехать к Воронцовскому дворцу, к знаменитому, теперь с восточной стороны запрещают вот такие вот ребята. Воронцов сарайында ве янында улған сатыжыларына тек жаяп кечерелер ерлі сакинлер айтқанна көре кенеде қарамнан ялысында нефтбеттеке құружылыққа азырлық кете. Экскаватор ве юк арабалары сербес кечмекте. Йылларнен бұ ерде чалышқанлар елны тосқан инсанлардан тек қорқызулар іште. А нас на работу не пускали утром, даже на рабочие места не пускали. Орали, особенно этот в молодой одежде, орал, что нам словами, что приезжает сюда первого Путин, и им, у них горит стройка, им по барабану. Смотровую забрали, дорогу забирают, люди ходят пешком уже второй день. Второй день люди идут пешком на работу. Что это такое? Людям говорят, ноги переломаем, шеи подкручиваем. Что это за разговоры такие? Что тут за самоуправство? Кому не лень перекрывать дорогу? 3 километра люди во дворец идут пешком. Нету ни милиции, ничего нету. Плевать все хотели. Пускай борются, кто-нибудь Путин приедет поборется за нас, а? Біраздан қара Мерседесні Чеченистан номерларында олған Лада арабасы деңіштірді. Воронцов сарай тарафына yolында бір қач күнден берілі. Белі олмаған инсанлар тарафындан блок етілген аққында полис қадимлері бір шей білмей екен. Ләкин инсанларынан рижасына полис тақымына yolламақтан вазгечтілер тек инсанларға блок еткен машиналарны ве номерлеріні видеоға шығармаға тепсие еттілер.